emotion in their game. They need to get something going. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get started. This is all they can do now. Try to set the stage for game three going home to Pittsburgh. I guarantee you, you're going to see a different Pittsburgh club. Is right, because this party has not started for the Pittsburgh Penguins. The reason, of course, is Detroit. There's Mellon Arena, 17,000 plus on hand for game three of the Stanley Cup Championship tonight. Another 5,000 outside the Mellon Arena. Great atmosphere. It's been a tough start for the Pittsburgh Penguins. Meantime, inside the rooms, Michelle Therrien and the Penguins try to figure out what to do. There's Sidney Crosby. Look at it, Mario Lemieux's nameplate. He's got 9 shots on goal, but he has not been able to hold on to the puck. He's not been able to generate a goal in the series. They've got to figure that out. They'll perhaps use Malkin with him a little bit tonight. Michelle Therrien, more word on what he's proposing in a moment with Elliot Friedman. There's Evgeny Malkin. What's the matter? One shot on goal, nothing. And there's Chris Osgood. He's been brilliant since taking over in net. Looks like the veteran that he is. Chris Draper, it's always the same routine. Bill Peters, coach of Spokane, the Memorial Cup champs, was the captain for Mike Babcock. Being on time is not negotiable. Being a good teammate is not negotiable. Work ethic, it's not negotiable. 3 keys that Babcock and Peters with Spokane use. Detroit's got it all going. 2-0, they lead the series as you walk in the inside. Game 3 on Hockey Night in Canada. That bridge you cross right now, Pittsburgh, is 160 in your city. You're at that point in the series, the point of no return. The shots on goal so far in the series, 70-41 for Detroit. They've outscored them 7-0. The power plays are 14-8. So what does Michelle Therrien do? Let's go to Elliot Friedman and find out. Elliot. Thanks, Ron. Michelle, just wondering, over the last 24 to 48 hours, what's been the bigger challenge for you as coaches? Figuring out a way to get through Detroit's defense or making sure the confidence of your players is okay? Yeah, mental is really important at this time of the year. And when we're talking about mentally, our confidence. We didn't have any result when we were in Detroit, having a hard time to score some goals. A lot of credit to them. But in the meantime, we got to find a way to be more aggressive, to be more smart too as well, try to create more turnovers so we could feed from our offense from there. Michelle, you are a guy who's not afraid to juggle combinations. We're wondering, maybe could we see Stahl on Malkin's wing again tonight? It worked last year. Is that the kind of thing we could see this evening? And one thing with Jordan, we really like him as a centerman. He's so dependable. He's having a huge role with us. That's not one of the plan, but in the meantime, we're going to go back like we used to have success, all those line combination. And we figured that we play at home. We haven't lost a game in 3 months in here. So if we get that first win, we give a lot of confidence to our team. Thanks very much, Michelle. My pleasure. Scott? Elliot, thanks very much. Mike, your quote after game two is, we will play better in game three. What can you possibly expect your team to do better after consecutive shutouts? Well, I think the big thing here is it's all about attitude. I think you choose your attitude each and every day, and we're going to choose to be better. We're just going to come out here and be more determined and let our will show. What's your response to the charge the Penguins have leveled a couple of times in the last few days that you're getting away with obstruction tactics? Well, we're going to do what we do, and we're going to play the way we play, and we don't spend a whole lot of time worrying about that. All right, Mike, thanks for your time. Thank you. Ron, back to you. With Craig Simpson and Kelly Rudy. Kelly, what does Pittsburgh have to do? Well, I think like most teams, it all starts with the forecheck. And if you don't have an effective forecheck, you can't create any opportunities. You can't create any turnovers. And so I think with Pittsburgh, first off, you have to start with some speed. And in most cases, they haven't had the speed. And it's not reckless abandon. There has to be structure to your forecheck. Your first guy has to be effective in there, put some pressure
pressure on. Your second and third guys have to make smart decisions, and everybody has to work together. And at Pittsburgh, they've been getting too spread apart, and their defensemen haven't been moving up on the play quick enough. So evidently, Detroit has so much room and so many options in their breakout. And if Pittsburgh doesn't change that, if they don't start to forecheck effectively, I think that it's going to be far too easy for Detroit. And Kelly, you talked about structure in their forecheck. I think they need some structure in their checking. The neutral zone has been owned by the Detroit Red Wings, and if Pittsburgh's going to get back in this series, they've got to start being much more aggressive in the neutral zone, taking away the speed and the time for the Red Wings. Their D are backing off the line, and this is one of the most explosive offensive teams when you give them that easy access to your offensive zone. So the Pittsburgh Penguins defense have to have some faith in their forwards coming back and back checking. They have to be much more aggressive on the line and not give that easy access to Detroit. That's just an accident waiting to happen. It's like the Wings have the playbook of Pittsburgh. It's like the defense knows exactly what to do all the time. Well, the veteran defense we talked about coming in have made a huge impact, and maybe none more than Cronwall. Yeah. You think about the plays they've made in the neutral zone. On the flip side, look at the Detroit Red Wings are standing up at the line. They're not giving the Pittsburgh Penguins any access whatsoever. They're forcing those big dumps, and then again the Penguins have to have their head up. Cronwall's made some beautiful hits, but top to bottom, the Detroit Red Wings have out-supported the Pittsburgh Penguins in every zone. And you talk, Craig, about depth, and you think of another guy like Val Pula, when you think of Datsyuk and Zetterberg, stars, right? Holmstrom and Franz. And well, this kid, I believe he's only 24 years old, and he's in that same mold, incredibly creative, and he's going to be an incredible player in about 3 years. Lineup news and notes. Back to Elliot Friedman. Elliot. Ron, a tactical move by Michel Therrien. He won't put Gonchar against the Zetterberg line tonight. It free him up to play more offense. Gill and Scuderi will face them. Also, he takes out Chris Letang and puts in Daryl Sador. Sador spoke to his former teammate Mike Modano yesterday. Modano told him, you're making the same mistakes we did against Detroit. Not enough speed in attacking the offensive zone, as the guys just talked about. He said, also, your defense have to start your rush and then go with it. And that's what Barry Trotz in Nashville says about Detroit, too. They play five-man units. Your defense has to be with your forwards. You can't play them three on five. Scott? All right, Elliot, the lineup card's just now coming out, but no changes anticipated for the Wings. And then why would there be for a team that's coming off a second consecutive efficient shutout? Mike Babcock's only made a couple of changes in these entire playoffs, and one of those was huge. That, of course, was Chris Osgood coming in for Dominic Hasek in game five of round number one. Babcock says he's not in the least worried about not having the last change tonight. He says his philosophy remains the same, which was when the Wings are at home and he's got last change, then he worries about matching lines on the road. He sets his top three lines free and lets the opposition worry about stopping them. And so maybe it's no coincidence that all of Pavel Datsyuk's 9 goals in this postseason have come on the road. Ron? Pens either make it exciting or they'll be exiting early. We'll come back with Donald S. Cherry. It's game three of the 2008 Stanley Cup on Hockey Night in Canada next. Everybody, this should be a great Stanley Cup final. Samuelson. Game three from the Igloo with Don Cherry ringside. Yes, Detroit looks like they're unbeatable, but right here in this building, the Penguins are 8-0. 16 straight wins here. So what they have to do is keep this loudest crowd in the NHL in the game, get that first goal, and they will win tonight. John Barbaro is a public address announcer. We'll move you inside to the dressing rooms. Game three, enjoy.
Добрый вечер, уважаемые хоккейные болельщики. Иных, наверное, сегодня и не ожидаем. Чужие, как говорится, здесь не ходят. В третий раз по ходу финала Кубка Стэнли вас приветствует телеканал Viasat Sport. Я же, Михаил Ломов, в этой серии здороваюсь с вами впервые. Еще раз доброй ночи. На трибунах все белым-бело, а значит и Мэлоун-арена. Впервые воочию увидят финал 2008 года. Это первая серия, которую Питтсбург начинал в гостях. Это первая серия, где пингвины проиграли дважды к ряду. Это первая серия, где команда Мишеля Тельена за две игры не забила ни разу. Как для того молодого парня, который находится в том возрасте, когда только формируется личность, многое для Питтсбурга происходит в первый раз. В первый раз, да. А финала Кубка Стэнли дошли молодые парни в лице Сидни Кросби, Евгения Малкина, Джордана Стала и других, если не считать форвардов команды Мишеля Терьена. Вратарь Марк-Андре Флери также молодой, может быть, даже юный по хоккейным меркам, по плей-офф на хоккейным меркам, так будет правильней. Также впервые участвует в финале Кубка Стэнли. Ну и главный тренер Мишель Терьен, конечно же, дебютирует в роли финалиста Кубка Стэнли. Слишком много дебютного для Питтсбурга. Скандируют трибуны Мэлоун-арены. А до того три серии здесь начинались. Здесь, в этих стенах, здесь, на этом льду, Питтсбург начинал матч 1-8 финала, затем уже четвертьфинала и финал Восточной конференции. Теперь уже Питтсбургу, как говорят музыканты, приходится подхватываться по ходу. А ход у Питтсбурга пока не слишком впечатляющий. Два поражения. Поражения чувствительные, может быть, не по счету, а по логике игры. Где-то даже и сокрушительный потерпел на Джо Луис-арене Мишель Терьен, и теперь уже нужно выправлять ситуацию. Теперь нужно выруливать и хоть как-то цепляться за эту встречу. Почему? Почему такой сумасшедший настрой? На лицах вы видели сейчас кадры из раздевалки Питтсбурга. Сумасшедший совершенно настрой у пингвинов. Евгений Малкин начнет эту встречу на скамейке запасных. Стартовые звенья я в обязательном порядке пользуюсь традицией. Да, хорошей, доброй традицией я обязательно представлю вам. Но сначала гимн Соединенных Штатов Америки. Не очень люблю читать эмоции по лицам игроков, но у меня, честно сказать, впечатление такое, что игроки Детройта более спокойно выглядят. И здесь дело, согласитесь, не в том, что Детройт выиграл два матча. Детройт пока лидирует уверенно по счету и по игре в финальной серии против Питтсбурга, но дело еще все-таки в опыте. Заметно нервничали уже по ходу двух матчей и Малкин, и Кросби, и другие лидеры Питтсбурга, за исключением, наверное, что, пожалуй, Сергея Гончара. Ну а лица Криса Дрейпера, Никласа Листрума, Майка Бэбкока, Криса Осгуда практически выражают само спокойствие. Скотти Боумен, человек, который последние Кубки Стэнли выигрывал и для Детройта, и для Питтсбурга, он так или иначе имел отношение к открытию этой финальной серии, к открытию, которая состоялась на Джо Луис-арене. Но тогда, правда, символическое обрасывание производили. Стив Файзерман и Марио Лемьо, тоже фигура легендарная. Вот он, Супер Марио. Человек, который вся
жизнь которого, вся хоккейная карьера связана с Питтсбургом, и который дважды под руководством Скотти Боумана в 92-м и 91-м годах выигрывал Кубки Стэнли. Скотти Боуман ныне работает консультантом у Детройта. Хотя на самом деле, ну, понятно, что заканчивал Скотти в Мотауне, да, поэтому предложили ему не слишком такую пыльную, но тем не менее почетную работу. Хотя, на мой взгляд, все-таки услуги Скотти Боумана сейчас для Питтсбурга, наверное, были гораздо более важны, нежели для Детройта. Эту мысль, если будет возможность, и будут паузы, я разовью по ходу трансляции. А сейчас начинается встреча. Стартовое вбрасывание произведут арбитры, которые сегодня Пол Деворский и Дэн О'Халлоран, это два главных арбитра, они обслуживали первую встречу. Они сегодня в роли, не уж не знаю, главных или действующих лиц, или просто будут, так сказать, не мешать людям играть в хоккей. Шен Эйр и Джей Шерерс, это два лайнсмена. Вот еще раз, вся судейская бригада на ваших телеэкранах, а я знакомлю вас со стартовыми звеньями. У Детройта все как обычно, никаких изменений, да и поводов к ним быть не могло. А Брайан Рафалски по 28-м и капитан команды Николас Лидстрём под 5-м номером. Так выглядит пара защитников Детройта на старте третьей игры финала Кубка Стэнли. Ну и в нападении Хенрик Зеттерберг, 40-й номер, Томас Холмстрём, 96-й, и Павел Датсюк, 13-й. У Питтсбурга Хэл Гилл, Роб Скудери, пара защитников. Постоянные уже для нынешнего плей-офф, второй, четвертый номера, Джордан Стал. А под 11-м нападением Макс Толбо вместе с ним по 25-му, и Тайлер Кеннеди под 48-м. Есть одна кадровая перестановка в команде Мишеля Терьена. Касается она не линии нападения, а теперь уже оборонительных порядков. Таким образом, Дэрил Сидор проводит первый свой матч в нынешнем Кубке Стэнли. Обладатель Кубка 99-го года в составе Dallas Stars дебютирует в плей-офф 2008 года. Заменил он довольно-таки неожиданно, по крайней мере для меня, именно Криса Летанга, хотя что-то подобное, наверное, намечалось, но больше разговоров было, да и поводов, на мой, опять же, субъективный взгляд, к замене Хэла Гилла. Но Мишелю Терьену, как говорится, виднее, здесь ему карты в руки, неплохо катающегося, хорошо владеющего коньками, руками, да и мобильного, ко всему прочего, Криса Летанга, отправил Мишель Терьен на скамейку. Первые две встречи начинались буквально в ураганном темпе. Что-то подобное я, честно говоря, предсказывал и сейчас. Но, возможно, это имело место быть бы, да, если бы не удаление. Уже в первой смене, во второй смене уже поменялись тройки. Йохан Франзен на первой минуте нарушает правила против Мариана Госса. Наверное, так следует понимать это нарушение. Задержка соперника руками, если вот то, что повторили нам сейчас, является, так сказать, поводом для удаления Йохана Франзена, то судите сами. Это Пол Деворский, это Дэн О'Халлоран. Второй является лучшим другом Томаса Холмстрёма. Холмстрёма на площадке не было сейчас, был Йохан Франзен, это, что называется, одного поля ягода. Уже сейчас сравнивают по части игровых характеристик 93-го и 96-го номеров Детройт Ред Уинкс. Ну, а этому самому Детройту сейчас предстоит 2 минуты отбиваться в меньшинстве. Две встречи, как я уже говорил, на сверхвысоких скоростях начинали. Сейчас больше позиционных атак будет, если, конечно же, Питтсбургу удастся встать в чужой зоне. Похоже, что кое-что подобное наклевывается сейчас у хозяев площадки. Не только большинство, но и вся атака у Питтсбурга в этой серии довольно бледный вид имеет. А сейчас Райан Мэлоу на паузе здорово кистями убрал, по-моему, защитника. Этим защитником никто иной был, как Николас Лидстрём. Такое ощущение сложилось у вашего комментатора. Первый пас имеет фактически уже был. Евгений Малкин налево, в центр бросок. Еще один! Об агрессивности действий на чужом пятаке говорили в Питтсбурге практически все от болельщиков, начиная и заканчивая главным тренером Мишелем Терьеном. Разве что Марио Лемьё воздержался и был более сдержан в оценках и в перспективах своей команды. Но что касается агрессивности в атаке, то это, наверное, единственный шанс, и в этом я соглашусь и с болельщиками, и с Терьеном заодно, это единственный шанс у Питтсбурга попытаться выправить пока что неудачно складывающийся для команды серию. Чем-то напоминает финал Западной конференции. На самом деле, тогда по ходу четвертого матча, вернее, перед стартом четвертого матча серии,
При счете 3-0 в пользу Детройта я сказал мысль позаимствованную у далласских журналистов, что единственным шансом, единственным моментом, который поможет Далласу хоть что-то зацепить в серии с Детройтом, это первая шайба, это фактор открытого счета. Вот сначала Райан Мэлоун имел возможность распечатать ворота Детройта, затем уже другие люди подключились к атакам, вот уже какие-то моменты. Я не хочу сказать, что в предыдущих матчах атака Питтсбурга ничего не создавала. Вовсе нет. Особенно в первой игре было довольно-таки много моментов. Другой вопрос, что целиком по всем 60 минутам Детройт смотрелся более монолитно. Детройт смотрелся более машинно, если хотите. Детройт смотрелся более академично. Такое слово, наверное, привычней российскому болельщику. Ну а то, что Даллас Дрейк и Крис Дрейпер могут в меньшинстве огрызнуться, это всем хорошо известно. Сейчас бросал Крис Дрейпера, удаление. Тем временем заработал Джордан Стал. Тоже с этой камеры не очень понятно, придерживал все-таки Стал Дрейка или нет. Но, в принципе, удаление согласится такого же градуса, что и было минуты ранее, когда отправился на скамейку Йохан Франсен. По 4 человека у нас на площадке. У Детройта под 5-м номером Никлас Лидстром, под 13-м Павел Датсон, под 40-м Зеттерберг, который на двоих пошел, ничтоже сомневшийся. Ну и Брайан Рафальски стало быть. Статистика в большинстве Детройт тоже не сахарная. Я в последних матчах. Посмотрим, что удалось. По 28-м номером Адам Холл. По 12-м Райан Мэлоун, который сейчас обходит Рафальски. Но защитниками Питтсбурга уже по ситуации будем знакомиться. В том случае, если Детройт дойдет до чужой зоны. Лидстрём. Хэлла Гилла вы, наверное, уже увидели. Не только по второму номеру на свитере, данную по фактуре выделяется, конечно, защитник этот. Среди, наверное, всех игроков. И Питтсбурга, и Детройта. Почему многие пророчили запас именно Хэллу Гиллу, а не Крису Летанку? Но логика на самом деле простая. Против Детройта нужны люди маневренные, нужны люди скоростные или хотя бы умеющие кататься и хорошо стоять на коньках. Ни того, ни другого, ни третьего. А в арсенале Хэлла Гилла, в общем-то, нет. Есть, конечно, и сильные стороны у второго номера Питтсбурга, не без этого, что называется. Но, тем не менее, вроде как логика первых двух встреч подсказывала, что нужна маневренность команде Терьена, команде, которая предпочитает высокую, опять же, командную скорость и командную индивидуальную в том числе. Вроде бы как Дэрил Сидор известный по части владения коньками мастер. И вроде как, ну, вместо кого ставит? Не вместо Гончара с Орфиком, конечно же. Да, это лучшая пара защитников не только в Питтсбурге, но, наверное, вполне возможно, что и во всей восточной конференции. И даже не то, чтобы там исключение. Гилла вроде как отправили на банку, а действительно, исходя из того, что нужен конек, нужна скорость, нужна мобильность. Дэрил Сидоров подмогнул, ну, а Крис Летанк и сам, как я уже сказал, человек хорошо стоящий на ногах, хорошо владеющий коньками. Тем не менее, Мишель Терьен все-таки предпочел. Оставить на этой встрече Хэлла Гилла. Копеечное большинство у Детройта. Сейчас Франсен появился на площадке. Гилл пока на скамейке штрафников. Калери с партнерами атакует ворота Марка Андре Флери. Да, я вам голкиперов не представил, но я думаю, что вы и без меня, уважаемые телезрители, догадались. Да, кто у нас в воротах? Крис Осгут и Марк Андре Флери. Никаких вариантов здесь быть не может. Понятное дело, если только никто травму не получит. 3 seconds left in the penalty. Ну что, 3 секунды, да, символически 3 секунды остаются до выхода на площадку. А Джордана Стала. Кросби уже вышел на лед, уже, наверное, да, пад. Стал едва ли сейчас включится сразу же в игру. Тем больше ситуация того не требует. Шайба находится за, находилась за воротами Криса Осгуда с Холмстрём. Нет, положение вне игры. Это пас на Дацуканина, на Зеттерберге, который там закопался в защитных порядках соперника. Дацук. Холмстрём и сразу же
взгляд на Зеттерберга. Где там партнеры? Инициативу на себя Холмстрём не берет не только в этой серии, не только в этом матче, но и вообще по ходу всего Кубка Стэнли. Хотя временами такие моменты проглядываются в игре Томаса Холмстрёма, заставляющий вспомнить о том, как он играл в начале регулярного сезона, когда набирал чуть ли не по очку за матч в среднем. Нет, нет, это по моментику. В игре, может быть, в двух матчах в среднем проскакивают у Холмстрёма такие передачи с чистого льда или на чистый лед. И неплохие действия при атаках сходу, но пока все-таки... Общее впечатление от игры Холмстрёма у вашего комментатора такое, что человек целиком сосредоточился на позиционной борьбе. Впрочем, это тоже много, это тоже дорогого стоит, особенно в плей-офф, особенно в большинстве, ну и так дальше. Что вам еще раз перечислять все достоинства лучшего человека по игре на пятачке. Давайте посмотрим, что происходит на площадке. До борьбы на пятаке там пока что далековато, а тройка... Криса Дрейпера. А на льду Ред Уинкс. Дрейпер 33-й, 17-й Дрейк и 18-й, по-моему, Молби. Как и в прошлом матче отсутствует Дэрон Маккарти, ну, собственно говоря, вместо него кадрово выходит на лед во втором матче подряд уже Йохан Франзен. Франзен, соответственно, во втором свели, а вместо Маккарти в четвертой тройке. And he's been starving for action for Pittsburgh. He's getting it tonight in this third game on the best of seven. Если Маккарти в четвертом звене, вот сейчас мы, кстати говоря, и посмотрим, что здесь. Если здесь какие-то изменения, пара Гудлера и Хелм, это привычная картина. А, кстати, скорее всего, да, Молби просто эпизодично появился вместе с Дрейпером. Скорее всего, он опять по-прежнему, вернее, будет действовать в четвертой тройке. Ну, а третье звено, похоже, что прежний вид Детройта имеет. Дрейпер, Дрейк и Клири. Ну, в общем, как и предполагалось, Майк Пепперту нет поводов дергать свои звенья. А вот сейчас опасная ситуация перед собой. Обивает шайбу Марк-Андре Флери, хотя вроде бы как форварды Детройта, в том числе Томас Холмстрём, уже должны были приучить молодого голкипера Питтсбурга к тому, что делать так в матчах против Детройта особенно. Это чревато как минимум одной пропущенной шайбой вообще. Вот с тройками Питтсбурга куда любопытнее ситуация обстоит и обстояла перед этой встречей. После первой игры, которую Питтсбург уступил в чистую, Триан напрочь перетряхнул все свои звенья. Теперь, правда, взялся за защиту в флоте. А посмотрим на тройки форвардов. Тоже любопытно. Под 11-м Джордан Сталл, под 40-м Тайлер Кеннеди, 25-й Макс Долгу. Это третье звено Пингвинс. The most respected player in the Penguins' room, our Subway restaurant's bio subject, Daryl Sidor. Ну и вот он, Дэрил Сидор, шикарная возможность представить, так сказать, его мини-анкету. Is your tray table up? Is your cell phone off? Is your seat belt done up? Modano said, I called him my travel mom. Bob? Да, вот они, два Кубка Стэнли, 99-й Даллас, 2004-й Тампа. На поводу третьего звена Питтсбурга, кстати говоря, сейчас четвертая тройка у хозяев площадки, а 28-й Холл, он на вбрасывании, 37-й Руту, ну и Гэри Роберс, по всей видимости. А вот в третьем звене трех центрфорвардов свел вместе Мишель Терриен. Номинальный краек Адам Холл сейчас на точке. Против него Крис Дрейпер с партнерами, по всей видимости, так. Ну, сейчас на защитников посмотрим. Андреас Лилья, третий, 22-й Брэд Лепта, третья пара у гостей. Лепта шайбой. Это за спину пас на Даллас Дрейка. Нельзя брать шайбу игрокам Детройта под угрозой офсайда. Руто. Ну, едва ли от этой тройки нам сейчас, от тройки Питтсбурга,
стоит ждать каких-то впечатляющих действий по части атаки. А вот от Павла Дацюка, пожалуй, что. А в первых двух матчах Бепик выпускал тройку Дацюка, а против звена Кросби. Но когда матч проходил на жилой солине, у Детройта было право второго. Второй смены, так называемый, да, то есть позже менялся Детройт. А сейчас на честном льду Павел Дацюк шайбу получает, бросает с кисти, бросает, по-моему, не сильно, бросал, по-моему, Павел все-таки больше на исполнение. Другой вопрос, что вот сужу я по тому, как кистями работал Дацюк, потому что по траектории полета шайбы, похоже, что задуманное Павлу не удалось. Вот ошибка при выходе из зоны у Детройта, такого не было, по-моему, на моей памяти ни разу в этой серии. И это тоже хоть небольшой, но шансик для Питтсбурга. Вот это уже атака с хода Детройта. Питтсбург по-прежнему зевает среднюю зону. Вот это вот сплошь и рядом было у команды Мишеля Терьена в первых двух матчах. Но если тогда все-таки на сколь-нибудь приличных скоростях, а то самую среднюю зону проходили игроки Red Wings, то теперь практически пешком прошли 25 метров, и Павел Дацюк в итоге бросил поворотом. Вновь картина привычная по соотношению бросков. Может быть, не такое подавляющее преимущество у Red Wings, но тем не менее преимущество 5-1. А на секундочку. А сыграно почти 10 минут в первом периоде. Чуть меньше силовой борьбы, но не будем забывать, что с меньшинства начали команды. Это даже не то, что игра 4 на 4, не то, что другие скорости, другие задачи, а это все-таки сбивает с ритма и чуточку сбивает с настроя. И вновь есть впечатление, что мандражирует Марк-Андре Флери. То, чего быть совершенно не должно. Понятно, что голкипер Питтсбурга никак это не показывает. Кстати, интервью особо не раздает вратарь команды Мишеля Терьена. Но Кросби по должности, что называется, положено. Да, капитан, звезда, которая сейчас, как нынче модно говорить, пиарят чуть ли не на каждом углу. Ну и опытные игроки Петра Сигара, Мариан Госса, все они в people would hope they would be playing. Ovechkin is there next to Mark Messier. Mark is busy at the moment. Ну, этих людей, наверное, и сами узнаете, да? Прошлое поколение, поколение нынешнего. Легенда о 80-х и надежда 21 века Национальной хоккейной лиги. Еще одна надежда, наверное, даже более надежная надежда для Северной Америки, нежели Александр Овечкин. Сидни Кросби сейчас на площадке. Как я уже говорил, ему отказывать в интервью, да, по статусу, по пиар-статусу не положено. Ну, а Марк-Андре Флери репортеры не дергают и правильно, в общем-то, делают. Крис Осгуду все нипочем, с него все эти репортерские, так сказать, вопросы, корреспондентские подходы, как с гуся вода. Он давным-давно уже в Национальной хоккейной лиге, это уже далеко не первый, не второй плей-офф ветерана Детройта, здесь все понятно. И любые интервью на любые вопросы голкипер Эдвин всегда готов с той или иной степенью откровенности ответить. Атака Детройта не получится, наверное, быстро. И Хенрик Зеттерберг сбрасывает шайбу в чужую зону. Туда устремляется Павел Дацюк. Это, опять же, по указивке тренерской. Это нерегулярный чемпионат. Здесь шайбу просто так дарить нельзя. Даже если тяжело, даже если один игрок вынужден отбрасываться, другой обязан за эту шайбу бороться. Павел Дацюк на пятачке бросает! А подключился Брэд Стюарт, никто иной. Ждали там, наверное, Томаса Холмстрема, который давным-давно уже отдыхает, по-моему, на скамейке запасных, уставший от трудов праведных. И на пятак холмстремскую работу выполнять подкатил Брэд Стюарт. Бросал сейчас с кистей, подставлял, вернее, даже клюшку. Так, наверное, правильнее будет сказать. Я говорил про хороший голевой момент у Райана Малона, который на первой минуте матча возник.
Вот уже Детройт 100% возможностью ответил. Это бросок в сторону ворот, не иначе. И по броскам Детройт увеличивает свое преимущество. Так, все как было в предыдущих матчах. Гончар, Орпик, два защитника у хозяев площадки. 55-й Гончар, 44-й Орпик. А это Йохан Франсен, главный везунчик нынешнего плей-офф. Хотя, как сказать, да, может быть, и часть своих голов Йохан Франсен отдал за то, чтобы не пропускать половину серии с Колорадо, да, серию с Далласом. И первый матч финала против Питтсбурга. На Франсене сейчас фалят игроки Питтсбурга, в частности, Сергея Гончара. Это касается. Две минуты получит россиянин сейчас за задержку соперника клюшкой. Ну, процент реализации этого самого большинства Детройта в последних матчах, последних двух матчах. Может быть, чуть-чуть на питтсбургских болельщиков успокоит. Впрочем, вряд ли о таких тонкостях сейчас Питтсбург кто-то задумается. Процент реализации большинства или убивание меньшинства, это все, конечно, хорошо, но большей частью для регулярного сезона. А в отношении плей-офф только тогда, когда хоть какое-то подобие равной игры наблюдается. Пока Питтсбургу надо выигрывать этот матч, да, хоть не то, что спасать эту серию, но хотя бы интригу вернуть для болельщиков, для специалистов, а потому цифры здесь не важны. Здесь самоотдача, здесь настрой. Здесь зубы, здесь характер. Обычно стоит сюда еще и опыт. Но опыта в Питтсбурге нету практически никакого. Если остальным людям в Питтсбурге этого самого опыта набираться. А Кронвал под 55-м, под 11-м Дэн Клири, по 37-м успел заметить Самуэльсона. Это спецбригада, вторая спецбригада Детройта. А по 26-м Иржи Гудлер. Франзен здесь же обязан быть. Да, вот он в левом круге вбрасывания. Самуэльсон. Гудлер. Тонко на Клири, тот обратно Гудлеру возвращает. Бросать надо сейчас защитникам Детройта. Тем более, что у Самуэльсона и у Кронвала очень хороший бросок. Но, тем не менее, доверенного разыгрывает Детройт. Это не первая пятерка команды Байка Бэбкока, прошу прощения. Это люди, большей частью выступающие в третьем и четвертом звеньях, за исключением Франзена, разве что. Кронвал. Самуэльсон в одно касание, неподготовленный бросок, хотя все возможности приготовиться у 37-го номера Детройта наличествовали, на мой взгляд. Но, впрочем, суетливый Самуэльсон, это, наверное, притча во языцах для детройтских болельщиков. Не только в этом плей-офф, но и по ходу регулярного сезона, и не только нынешнего, но и прошлого, наверное, заодно. Ну вот, смотрите. Это первый момент, когда с нулевого угла атаковал Дэн Клири. Вот продолжение атаки не показывает нам, как бросал Самуэльсон. На мой взгляд, любопытно было бы понаблюдать. 20 секунд до выхода на лед Сергея Гончара в чужой зоне Детройт. Рискованный пас на Рафальский, но тем не менее везет тому, кто сам везет. Рафальский. Зеттерберг. Сам себя в угол Зеттерберг отвез, но выбрался из него. Пас на дальнюю штангу. Здесь и Павел Досок, здесь и Томас Холмстром. Сергей Гончар тем временем уже на льду, тем временем включается в оборонительные пока что действия своих партнеров. Досок с Зеттербергом, по-моему, уже вознамерились поехать на скамейку запасных, как Томас Холмстром вдруг возьмет и зацепить за шайбу в чужой зоне. Досок бросает с дальнего пятака в клюшку защитника, шайба попадает и выскакивает за пределы льда. Детройт Питтсбург. Третий матч финальной серии. Пока что ничья 0-0. За 5:35 до конца первого периода. По броскам 9-1. Будет сегодня доставаться Томасу Холмстрему. Не только от Хэла Гилла, возможно, даже от судей. Но это уже привычная картина вбрасывания. А только что имело место быть в зоне Питтсбурга.
По Рассела будет вам Питтсбургу, собственно, как-то выбираться. Две минуты в большинстве выстояли. На чужой зоне пока ничего. Питтсбурга, Детройт, атака с ходу. Бросковая статистика еще раз вашему вниманию. Я вам ее уже описал вкратце, но тенденцию сами выводите, если есть желание. Я уже говорил, что сегодня вот эти цифры большого значения, по крайней мере, для Питтсбурга не имеют. Опасная ситуация, бросок Мариана Госса. И последующий вариант уже паса в исполнении словака. Пас на пятак, который, по-моему, никто из партнеров этого самого словака в темной форме принять был не готов. А по поводу цифр бросковых, прежде всего, ну, вспомните регулярный сезон. Много ли команд бросали по воротам Детройта больше 20-25 раз? И часто ли это было? И тем не менее Детройт обыгрывали. Не Питтсбург, правда, нет, Питтсбург вообще в этом сезоне с Детройтом ни разу не встречался. Но другие команды и более слабые, нежели Питтсбург, и более слабые, нежели Детройт, этот самый Детройт обыгрывали. Поэтому еще раз говорю, статистика реализации большинства, статистика количества бросков сегодня, именно сегодня, это дело десятое. Ну а вот Мариан Госса сначала бросил, вроде как ни на что не надеясь, ну а дальше уже на пятак в надежде, что может быть что-нибудь там и нарисуется. А Евгений Малкин встает на точку у Питтсбурга, справа у него Петра Сикора. Ну и слева Райан Миллор. Звено из прошлого матча, Самуэль Сан. За спину Франзову, но иных вариантов Самуэль Сан на самом деле там не было. Сикора. Тактика навязывания борьбы Детройту в его же собственной зоне через брос, через дампинг, как говорят в Северной Америке, она с одной стороны может и сыграть на руку Питтсбургу, да? Учитывая то, что просто сходу вот так вот академично пингвинам войти в собственную зону Детройт не даст, да? Но с другой стороны, для того, чтобы был эффект, так сказать, от того самого дампинга для Питтсбурга, нужно, чтобы нападающие, прежде всего, это касается краев, выбирались от бортов и там не вязли. Потому что в первых двух матчах Детройт очень грамотно и здорово развозил нападающих соперника по углам, по бортам, и там, в общем-то, и лишал шайбы. Вот как сейчас. А сейчас пускает шайбу Хэл Гейл. Не спешите осуждать Хэла Гейла, уважаемые поклонники Питтсбурга. Мне осталось такое впечатление, что шайба скакала. Там поэтому не просто было. Двухметровому защитнику. А вот сейчас ошибается Хенрик Зеттерберг. И гол! Первая шайба в сегодняшней встрече. Настолько долгожданная для Питтсбурга в воротах Криса Освуда. Поделить эту шайбу между собой могут не только Сидни Кросби с партнерами, но еще и Хенрик Зеттерберг, по-моему, на пару с Брэдом Стюартом. Один отдавал, второй не ждал. Но здесь нет, здесь не Зеттерберг, здесь, конечно, Брэд Стюарт. А здесь вина дающего. Человек, который отдает передачу в своей зоне, должен быть уверен в том, что его партнер готов эту передачу принять. А Зеттерберг там полчаса как уже спиной к партнеру находился, поэтому шайбы не видел и не мог видеть по определению. Ну и здорово здесь, конечно, а Кросби, Госса и, по-моему, ярко Роту, да, сработали. Но Роту точно по страховке. Госса заметил партнера, но и бросок, конечно, похожий на тип-ин. Ладно, это все не важно. Момент уже разобрали, собственно, он и особенно в разборе-то не нуждался. Куда важнее, куда интереснее другое, что Питтсбург, бог с ним, что первую шайбу в этой серии забил. Питтсбург впервые открыл счет. Питтсбург играет дома, Питтсбург на эмоциях, Питтсбург понимает, что терять ему нечего, и Питтсбург повел в счете. Помимо всех психологических моментов, это еще и придача уверенности в собственных силах. Это
То, чем славится одна из самых атакующих команд Национальной хоккейной лиги, это одна из самых сильных сторон ее. Это заброшенные шайбы. И вот, наконец, эти заброшенные шайбы, так сказать, с бумаги перешли, нашли свое воплощение на площадке. Питтсбург забил, Питтсбург повел в счете. И Питтсбург сейчас обороняется. Марк-Андре Флери здорово проинтовичил ситуацию, своевременно на метр вперед выкатился. Минута 40 до конца первого периода. Детройт глобальное преимущество по броскам имеет. 9-5 сейчас. Чуть-чуть Питтсбург подтянулся, но в счете-то лидирует хозяева площадки. Играя практически весь первый период в зоне собственной, Питтсбург исхитрился все-таки подловить Детройт на ошибки. Мелких помарок в обороне у Red Wings хватало в первых двух встречах, но вот таких вот откровенных ляпах, о которой допустил Брэд Стюарт, на моей памяти только один. Это, по-моему, вторая игра, когда ошибся Андреас Лилья. Но от Лилья, когда тут шайбы постоянно, так сказать, можно ждать подвоха, и об этом и знают, в том числе форварды Питтсбурга. Но вот Брэд Стюарт таким образом в этом году, по-моему, еще не ошибался. Но выступает за Детройт, конечно, Сергей Гончар. Здорово на Малкин, точнее, а Малкин, в свою очередь, Лаверде уже возвращает Гончару. Тоже не слишком точный пас, но пас на ход. Малкин, Гончар был на скорости. Последняя минута первого периода, период, в котором Питтсбург повел в счете. Говорю именно так, бог с первой шайбой. Это не столь важно. Важнее было Питтсбургу повести. Вот сейчас Петр Сикора бросает. Чуточку потерял шайбу из вида, по-моему, Крис Озгут. Добивать ринулся, по-моему, все тот же Петр Сикора. Но это уже что-то. Это что-то дополняется еще удалением Брайана Рафальски, который сейчас вот за это вот нарушение 2 минуты посидит в пенальти-боксе, перемежевывая 17 минутами, так сказать, нахождение в раздевалке. Сколько у нас до конца первой 20 минутки? 40 секунд ровно. Таким образом, Питтсбургу есть еще время, тем более, что вбрасывание будет в зоне Криса Озгуда. И есть время на то, чтобы забить еще и вторую. Понятно, что одним голом Детройт не огорошишь. Это ясно совершенно. Но гол в раздевалку был бы сейчас совершенно конфетной штукой для Мишеля Терьена. Ну и для Сидни Кросби, конечно, выигрывает Кросби, выбрасывает в чужой зоне. Гончар. Кросби. Дальше за ворота. Голосом бросок. Еще один. Где шайба? Это уже Евгений Малкин подключался там с левого борта. Помимо отправки, если запас Хейла Гилла, ожидался еще перед этой встречей, что в равных составах будет вместе выпускать налет Малкина и Кросби. Это, как говорят картежники, козырный такой вариант. Именно так вот с ударением на второй слог. Но вроде в равных составах пока Малкина с Кросби не сводит. Лена, вот пас налево, передача на Госса, не попадает сейчас словак, которого ваш покорный слуга по ходу первых двух серий Питтсбурга окрестил чуть ли не главным неудачником плей-офф этого сезона. Но, правда, серия с Рейнджерса, особенно серия с Филадельфией, заставили чуточку изменить и мнение, ну и даже похвалить Мариана Госса. Ну а сейчас вот таких моментов в первых трех сериях у Мариана Госса были буквально по два, по три в каждой встрече. Моментов дармовых, моментов, где промахиваться практически, казалось бы, нереально. И тем не менее, закончился первый период. 1-0 в пользу Питтсбурга, перерыв. 1-0 Pittsburgh. They get wet hair. It's either dripping off him, why he just come in, because they're half asleep when they come in, and they always go in and put a lot of coal. You'll see a whole bunch of them to wake themselves up. That's the main thing. See? See that? They're ready. Anyhow, now, I said to you when this guy chased the guy, why do they chase guys, right? Let's first of all see the guy chase him, all right? And you'll see the guy walks right out. Here it comes. Now watch, the guy interferes well, a little bit. Well, they had nothing, it's Dupuis, right? They had nothing going. Watch, they were trying to get a forecheck, maybe. Quiet, flush him out. Remember how Anaheim did against Edmonton? Quiet, you're screwing me up. Now, watch, watch when they don't check. Watch this here when they don't check. Watch this now. When they don't check, like I told them, don't check, let the guy stay there. He can stay all night, he's not going anyway. Watch what happens.
Yes, sir, you listen to me, and a lot of things will happen. Thank you very much. Always remember that. Don't be a dummy. That's what he wants you to do. Now, let's, you know, everybody talks about Detroit, about they can score and stuff like that, and everything. Would you get it over? Like, I've got to be the guy here, okay? Hold it. Before, you want to do the what you're going to show, or do you want to do the new thing in hockey? Because this, you and Scotty Bowman had a new conversation. All right. Yeah, we did yesterday. This is the newest you thing. And Scotty. Stretch pass. This is a stretch pass. You coaches use this. Watch if you want. Watch, watch. This is the new thing out. Makes for boring hockey, but it gets it. In the old days, that would have been an offside pass. Right. But now you get it in. It's actually a problem, right? It is a problem because all they're going to do from now on, sharp coaches like Babcock and the other one, they're just going to get it and have a guy at the blue line and just rifle it. Anyhow, that's the start of it. Scotty and I picked that up. Now, can I do this other one? Sure. Now, everybody talks about them scoring goals. This team back checks better than any team I've ever seen. Just take a look at it. When I coached, I used to tell the guys, I don't care what you do in the other end, but you better come back because I've got my eye on you. And you used to hear from the boss of Bruins bench, back, back, back. As long as you're coming back, it's like pool. It's not what you make, it's what you leave. Shots were 9-1 at that stage in the game when all the back checking was working. The only other thing, Don, on the goal in the game, Crosby's goal, Rafalski got off. Stewart was trying to get off. Yeah. Detroit looked like they started to sag a little the last five. All right. They got to go. Hey, listen, you know, they're up 2-0, and this is the building and stuff like that and everything. You know, what they have to do, we're going to show Roberts right off the bat. This is how Roberts plays, and this is what you have to do. You're going to say, why does he hit after he passes a puck? Why does he hit after the pass the puck? Because the next time the guys get the puck, they look around and they get rid of it faster. All good coaches know that. Now, we're going to show Pittsburgh after that not taking in. They just guys just walk right out. They just walk right out. Look, that Roberts is something. It's like he dropped down out of Mars or something, the rest of the guys. Anyhow, are we going to show how the other guys don't? Go ahead. Watch this. Pull away. Look, the guy thought he was going to get hit. It was unbelievable. He said, look, now look at this. Pull away. Look, they pull away on purpose. Pull away. You think you're going to win hockey games? They're not. Look at that little tap they give guys like that. You got to take the body to get them thinking about it. Look at this now. Guys just pull. Look at that. I mean, that is sickening to watch. They better start taking the body. Watch this. Watch this. Even said the kid. Hit him. Watch this. Nothing. Patty cake hockey. Up the center and coming in is Lube. Gillendike center net. McDonald scores! Matty McDonald! Lanny McDonald, I think you're a player of destiny. Well, I'll tell you what, it's an unbelievable feeling. I said to a couple of the guys in the corner before the game that I had scored my first goal ever here in Montreal for them. It would be nice to kind of finish it off with one here tonight. It's an unbelievable feeling. I'd like to say hello to Andra, Leah, Barrett, and Graham. Daddy loves you. But you and Gill against the Zetterberg-Datsyuk line. Datsyuk's got all 9 of his playoff goals on the road. Is he a different player away from Detroit? I don't know about that. We think he's still skilled no matter where he's playing. Hopefully, Gilzy and I could try to keep a checkup on those guys and hopefully keep them down to nothing. Thanks very much, Rob. No problem. Ron? Kelly, thank you kindly. Bob Cole, Greg Millen standing by. The second period at Mellon Arena in Pittsburgh where the Penguins lead 1-0. And we are back in the Mellon Arena for the second period. В любом случае, первый период в этом кубке Стэнли Детройт проиграл 1-0 после первых 20 минут. Пицбург выигрывает у Red Wings. Автор единственной шайбы Сидни Кросби. Ассистент Мариан Госса. Моментов у Госса в этом в первом периоде было в достатке. Это один из них, промежуточный такой вариант. Ну а творцами единственной пока что шайбы в этой встрече стали Сидни Кросби, как уже было сказано выше. Наверное, главнее все-таки в том эпизоде ошибка Брэда Стюарта, который поспешил, а может быть чуть вальяжно на самом деле, а под влиянием первых двух матчей этой серии действовал. При начале атаки собственной команды выложил шайбу в конек Зеттербергу, ну и дальше уже Кросби с Госсом разобрались как следует. А по иронии судьбы, тот же Брэд Стюарт имел, наверное, самый шикарный момент, если иметь вообще в виду все моменты, созданные
обеими командами. В середине первого периода, по-моему, Павел Дацук выложил Брэду Стюарту на пятак. Тот бросал практически в упор и попал, правда, в Марка Андре Флери. Так вот, 1-0 после первого периода. Второй Детройт начинает в меньшинстве. Брайан Рафалский за подножку, имевшее место быть еще в конце периода первого, по-прежнему отдыхает на скамейке штрафников, а на льду у Питтсбурга Сидни Кросби, 87-й, 18-й Мариан Госса, 71-й Евгений Малкин. Едва ли кто-то сомневается, что на льду и Сергей Гончар, имеющий на свитере 55-й номер. Осталось определиться с пятым человеком. Дальний то это четвертый форвард, не то это. Вполне может быть, что это Эрил Сидор. А вот вы видите, как начинает Питтсбург вторую 20-минутку. В перекладину ворот Криса Осгуда попадает шайба после броска капитана пингвинов. По первому периоду ощущение такое, что да, вроде как большей частью в зоне Питтсбурга прошла игра, но тем не менее, те моменты, когда пингвины огрызались, было достаточно остро, было достаточно опасно, но и вот этот момент, а вот еще один назревает, похоже, Евгений Малкин бросает с дальней дистанции. Госса, Малкин, пока одного защитника вижу, это Сергей Гончар, да, и Райан Уитни вместе с ним, нету здесь Дэрила Сидора. Хотя в свое время, правда, был давно неправда, Сидор постоянно выходил в большинстве, играть тогда еще задал. 15 секунд еще Рафалский сидит на скамейке. Вот интересно, кто обороняется у Детройта. Андреас Лилья, по-моему, с Николасом Линдстрёмом. А это Задерберг на Лилью. Вот этот пас уже, наверное, можно было и поточнее исполнить, учитывая то, что никто Лилья не мешал. Но, с другой стороны, не будем, так сказать, забывать, кто отдавал пас. Да, отдавал Андреас Лилья, от него требовать точности в передаче, наверное, одно из самых последних дел. Неплохо. И наскок успевает Секора. То, чем отличается от форварда Детройта, когда атаковали чужие ворота. В матчах Мотауни Малоун. Против него Николас Крунвал. Действует в рамках правил, кстати говоря. Хотя действует достаточно плотно и вроде бы без вариантов для Малоуна. Вновь Малоун. Так, а вот сейчас уже наиграл на 2 минуты. А, по-моему, Николас Кронвал понимает, это 55-й номер Детройта, и отправится сейчас менять на скамейке Брайана Рафалски. А, впрочем, да, время Рафалски штрафное уже закончило, меняет. Закончилось, меняет его там Николас Кронвал. И достал его, да, Райан Мэлоу, но здесь... Здесь понятно, все уже хорошо знакомы с манерой судейства и Полдеборска, а теперь уже и Дэна Охеллорана. Ничему удивляться не приходится. Второе большинство Питтсбурга подряд. И опять Сидни Кросби, и опять Райан Мэлоун, и опять Мариан Госс, и опять Евгений Малкин, который сейчас бросает аккурат в Криса Осгуда. Ну и, наверное, Сергей Гончар, куда уж без него-то. Шикарное начало для Питтсбурга. Называется «Забивай, не хочу». Можно отыграться за ту нереализованную Марианом Госса и возможность в конце первого периода. Гол в раздевалку, конечно, много дороже стоит. Но, тем не менее, сейчас вторая шайба нужна Питтсбургу. И она влетает в ворота Криса Осгуда. И снова Сидни Кросби становится автором заброшенной шайбы. Все-таки Питтсбург, да, дожимает пока что Детройт. Да, виной, а тому, наверное, и сами защитники Red Wings, которые... Вроде бы вкатились в игру уже по первому периоду, если судить. А вот во втором, как, по-моему, в игру не включились. Слишком медлительная, слишком ватная оборона Детройта сейчас. Неудачная попытка позиционной обороны приводит к тому, что Крис Осгуд на коленях. Крис Осгуд скользит на щитках. Ну, еще и серия рикошетов здесь, конечно, в пользу Питтсбурга. Мариан Госс опять будет записан в ассистенты капитану Пингвинс, который делает счет 2-0. Учитывая настрой Питтсбурга на эту встречу, учитывая сумасшедшую поддержку Мэлоун-Арены, это не то, что победа. Конечно же, ничего в этом матче еще не ясно, но это ощутимое преимущество Питтсбурга еще и по игре. Валтери Филпула бросок.
Марк-Андре Флери вступил в игру, чего не было, по-моему, уже минут 7 или 8 чистого времени. И опять вступил в игру голкипер Питтсбурга, на мой взгляд, не очень уверенно. Но это пока такой звоночек не более, учитывая то, что Питтсбург забил вторую, учитывая то, что сейчас море по колено, учитывая то, что сейчас Детройту хоть что-то нужно уже будет придумывать в атаке. Ставка на игру вторым номером, который похоже, что сделал по началу встречи Майк Бэбкок, а теперь уже своего технического значения не имеет никакого, да и практического, собственно, тоже. Можно, конечно, Детройту и дальше продолжать играть вторым номером и ловить на ошибках Питтсбург. Но что-то мне подсказывает, что Питтсбург сам будет давать возможность Детройту для атаки, возможно, чистого льда. Вот сейчас, например, опять сквозняком прошли красные среднюю зону. Может быть, не слишком убойная позиция была у Зеттерберга. Может быть, без партнеров был 40-й номер Детройта, учитывая то, что три человека вокруг Зеттера столпились, Зеттер был один. Раньше такого Детройта не наблюдалось. Но это большинство Питтсбурга, большинство, которое, кстати говоря, дважды пытался реализовать еще и Детройт в первом периоде. Мало чего создали красные крылья, но и в ответ получили с третьей попытки, но все-таки пробил Питтсбург Криса Озгуда. Помимо Госса еще и Малоун, ассистента, ассист один записал себе. И 5-0 по броскам в пользу Питтсбурга во втором периоде. Ну вот это уже что-то, это уже какая-то интрига. Понятно, что финал Кубка Стэнли в исполнении любых соперников, любой силы команд, это всегда интрижно, само по себе интригующе. А вот как сложились первые два матча в Детройте, в общем, согласитесь, да, и поклонники Детройта, и поклонники Питтсбурга. Все практически, ну то, что в одну калитку, да, но с ощутимым перевесом Red Wings. Здесь знаков вопроса все-таки гораздо больше. Ну и давайте смотреть. Паскаль Дюпюи по девятом, а 87-й Кросби. Ну что, классическое сочетание первого звена. Кто там вместе с ними? Малоун или все-таки Госса? Сейчас смену затеяла. Нет, пока те же люди, по-моему, Терьена. Малкин. Частенько ошибавшийся в первых двух матчах. Сейчас, по-моему, Евгений действовал верно. Абсолютно, да. Цок и форчекинг. Жесткий форчекинг в чужой зоне. Вот и Малкин завелся, чего не наблюдалось ранее. Это тоже положительно для Питтсбурга. Брэд Стюарт. Все хорошо. И шайба вошел в чужую зону. Придержал ее. Вот дальше исполнение подвело 23-го номера Малкин. Подустал Евгений. Да, сейчас, пожалуй, что верное решение. Но это звено Детройт тоже поздоровал. Сейчас нужно замениться. Это все кое Зеттербергу. Практически без сил. Павел сейчас, да. Ну, это четвертая тройка появляется у гостей на площадке. А Даррен Хелмас, игра-то по-прежнему в зоне гостей идет. А плотно прессует соперника Питтсбург. Гэри Робертс за воротами, а дальше. А дальше по бортам. Это можно позволить себе, ведя в счете. Ярко Роту подключает защитника. Сергей Гончар. Бросать можно. Орпик, Гончар. Но это куда более, так сказать, спорная для броска возможность, нежели возможность секундами ранее. Арбитру достался. Это пас обостряющий на пятачок. Бросок Гончара. Крис Озгуд шайбе не позволяет отскакивать ни на миллиметр. Но это Питтсбург. Это тот Питтсбург, который одного за другим убирал соперника на предыдущих стадиях Кубка Стэнли. А что Детройт? Еще раз и настроить Питтсбурга на этот матч. Вы сами все видите, в комментариях моих в данном случае не нуждайтесь. А в Расуне возле ворот Криса Озгуда попытался на точке там поиграть Валтри Филпу. Недолго это все продолжалось у Финна. Йохан Франзен сменяет на точке своего партнера. Выиграл выбрасывает это Франзен. И сразу три человека, да, начали душить игрока с шайбой у Детройта. Игроком был Брайан Рафалски. Orpik. Here we go, Ozzie. Go to the bench now. That's okay.
Ну и Осгуду сегодня достанется, кто бы мог сомневаться. Пока Михаил Самуэльс из правого борта пытался подсунуть Франзену. Кросби. Здорово подключает Гончара. Можно бросать. Еще один бросок. Зевает защита Детройта. Это даже лучшая пара защитников. Фаталистов и Рафаловский стоит и наблюдает, как вдвоем Кросби и Гончар рвут оборону практически всю пятерку Детройта. Вновь Кросби. Потрясающее движение, потрясающее желание у Питтсбурга. И супермедленная скорость у Михаила Самуэльсона. И один Самуэльсон в чужой зоне. Когда такое было? Когда вы видели такой Детройт, уважаемые телезрители? Без разницы, за кого вы болеете или кому ваши симпатии принадлежат в этой серии. Ну вот это уже что-то похоже. Уже вот Крис Дрейпер, уже Дон Клири. Да, вернул Клири Майк Бэбкок звонок Дрейперу. Хотя были моменты во второй игре, когда 11 номер выходил во втором звене вместе с Йоханом Франзеном и Валтери Филпулой. Брук Сорпик. Даррен Хелмс, сидевшийся на скамейке запасных, соскучившийся по игре, здесь все понятно. Это проброс сильно похоже, Брэд Стюарт теперь уже вопреки, да? Собственно, тенденции не ошибся здесь. Что-то Макс Толбо пытается доказать, по-моему, Кирку Молби. Разозленный на Детройт Толбо. Успокаивает его Джей Шерос. На самом деле, Шерос-то не вправе удаление выписывать. Это прерогатива главных арбитров, но может договориться Толбо, если дальше будет. То есть активно перейти на судей, на соперников. Да, Лебда ответил здесь, кстати, уже, по-моему, после свистка, на вполне чистый силовой прием Тайлера Кеннеди. А в зону Питтсбурга тем временем перенесли игру. Понятное дело, был проброс зафиксирован. А Крис Дрейпер... И что, Молби здесь? Нет, Дэрен Хелм. Прошу прощения, Дэрен Хелм. Ирши Гуллер и Кирк Молби у Детройта. У Питтсбурга все те же Толбо. Толбо, Кеннеди, по-моему, Джордан Стал. Быстренько появилось на льду звено Евгения Малкина, и вновь Евгений впереди всех. Что, опять удаление? Не похож пока. Our salute to the growth and passion of soccer begins at noon Eastern, 9 a.m. Pacific, as well as on our cbcsports.ca website. Нет, это всего лишь шайба выброшена за пределы площадки. Serious stuff here tonight at the Mellon Arena in Pittsburgh. Penguins down. Shut out two games at the Joe Louis Arena. Малкин 71-й, Мэлоун 12-й. And led by their captain who has two goals. 2-0. Pittsburgh on it again at center. Адам Холли, Адам Холли здесь еще появился. Но Детройт это первое звено. Зеттерберг сейчас зря, мне кажется, заигрывается. Так можно играть у чужих ворот, наверное, не у своих. Еще уступая 0-2 по ходу матча. Холмстрём против Мэлоуна. Отсылок. Холмстрём. Здорово, сейчас расположились Пингвины на своей синей линии. Никак нельзя было войти Детройт в чужую зону. Получился второй попытки Лейстром на пятак. Толкает здесь спину кого? По-моему, Зеттерберга. Даже если драки не будет, по-моему, будет удаление. Хэл Гилл по-прежнему выясняет отношения с Томасом Холмстрём. Теперь градус выяснения, по-моему, возрос. Ну а там где-то арбитры усмотрели все-таки нарушение правил. Еще до того, как режиссер показал крупным планом нам Гилла с Холмом.
And this is what Pittsburgh can't так, do. Билл едет отдыхать. По-моему, за задержку соперника руками. Клюшкой, прошу прощения. Но вот здесь больше было похоже на толчок спину на самом деле. Ну или кросс-чекинг, да, кросс-чекинг более применимо, наверное. Самое интересное, что находящийся вблизи событий Дэн О'Хэллоран руку не поднял. Remember, Malone already with a broken nose in this series. Third power play of the game for Detroit. То есть Хелла Гилла удалил Пол Деворский по всему, так выходит. Ну и второй состав большинства у Детройта. В большинстве красной крыли, ну вы сами статистику видели. Вот опасная ситуация. А Гудлер, Клири, здесь Самуэльсон. Close captioning is brought to you by the totally new Chevrolet Malibu, 2008 North American Car of the Year. От клюшки игрока Питтсбурга шайба попала в заградительную сетку. Стало быть, вбрасывание будет в зоне хозяев площадки. Джордан Стал, Брук Сорпик. Вот он, Брук Сорпик. Можно выбрасывать, да, через короткий борт. Так, ну шайба одета не будет. Это защита на этот гол, совершенно верно. They'll prove it in a moment when they look it all over again. It's no goal, but how about долго думал Брук Сорпик, и вот закрыл уже, по-моему, там Николас Кронвелл зону. Закрыл этот самый длинный борт. Ну а здесь, сами вы все видели, уважаемые телезрители, затолкали Иржи Гудлера. Собственно говоря, опять Орпик преуспел здесь. О чем Листер разговаривает с арбитром, я догадываюсь. Я думаю, что и вы тоже подозреваете. Да, требует он удаления сейчас, потому что вроде как, по мнению капитана, руками толкал Орпик Иржи Гудлера. Нет, дважды подряд арбитр в этом матче играть не намерен, по крайней мере, сразу. Вот так вот сходу. Так, ну что, первая пятерка, по-моему, Red Wings, да. А нет, по-прежнему второй состав, Франсен. А с партнерами Крунвал. Гудлер. Клери. Клери. Яна Клери непривычно видеть в роли разводящего. На пятак бы. Там вотчина Йохана Франсена. Сейчас ошибается. Спижонил 93-й номер Детройта. Это стоит красным крыльям, по крайней мере, смены состава. И потери темпа. Минуту Питтсбург в меньшинстве выстоял. Вновь Кронвелл шайбу набирает. А скорость в средней зоне куда? Ближайшему, да? Павел Дацук разберется сам. Это истина на самом деле. А вот и Дацук злоупотребляет индивидуальными действиями. В таких случаях выражаются. Вся пятерка уже стояла в чужой зоне, пока Дацук дриблировал тому левого борта. Снова Дацук шайбой. Холмстрём. Провергал, вот Холмстрём сейчас шайбой. Дацук. Рафалски. Практически не бросает Брайан Рафалски в большинстве в этом плей-офф. Холмстрём. Далеко от пятака Холмстрём находится. Зеттерберг, Дацук. А вот сейчас уже взглядом искал Дацук на пятаке Холма, а там его не было. Рафалски, Дацук, в одно касание. Не точно, не сильный бросок не удался. Зеттерберг. Открывался, открывался под него Павел у правого борта, но сжадничал сейчас. Хенрик Зеттерберг. Все, в полном составе Питтсбург. Сергей Гончар играет на ближнего в расчете на атаку. Сегодня у Питтсбурга получается много. А можно зайти от того, что Детройт много позволяет делать сопернику. Именно поэтому не отбрасывался сейчас Гончар, хотя... Хотя, собственно, имел для этого все, так сказать, шансы и возможности. В середине второго периода 2-0. Well, it was a great season, you know, lots of experience and
you know, it was fun play in the NHL, and you know, was great comeback for my team. Earlier tonight, we saw you talking to Commissioner Gary Bettman. What were you talking about? Oh, just make salary more. You're making enough. Yeah. So, you know, just talking about hockey, about the World Championship, and you know, talking about life. All right, Alexander, thanks for your time. Congratulations on winning the Maurice Richard. Вот и лучший снайпер регулярного сезона тоже присутствует на Малоун-арене, где пока что Питтсбург с ощутимым перевесом не только по счету, но и по игре обыгрывает Детройт. Очередной момент возникает возле ворот Криса Осмуда до второго перерыва. А 8 минут, и пока что Детройт практически ничего не может создать у чужих ворот. Питтсбург же создал и добился того, чего хотел. Открыл счет, затем закрепил свое преимущество дважды. Капитан отличился у пингвинов. Но у Детройта, если в первом периоде еще были какие-то шансы, так сказать, по атакующей части, то во втором периоде что-то ничего так не вспоминается. Даже в те минуты, когда в большинстве играла команда Майка Бэбкока. Вот момент, пожалуй, что у Валтери Филпула. И момент был бы моментом с большой буквы, да, если бы Филпуле дали добить. Но по-другому сегодня играют защитники Питтсбурга, за что им респект и уважуха, как сейчас говорят. Филпул уже с лопаты атакует справа круга выбрасывания. Не успевает ни Йохан Франзен, и тем более Михаил Самуэльсен. А выбрасывание возле ворот Марк-Андре Флери. То, что голевые моменты может создавать четвертое звено у Детройта, к этому давно все привыкли еще с времен Скотти Боумана. А вот то, что четвертая тройка может забивать у Питтсбурга, но это было в матчах с Оттавой. Тогда казалось бы, что в диковинку, да, и Гэри Робертс, давненько уже забывший, да, как атаковать чужие ворота. Но Оттава сейчас, Оттава прошлогодний, что, как говорят, две разные команды. Моменты, созданные в ворот Криса Осмуда, дорогого стоит. Павел Дацок! Потерял шайбу Марк-Андре Флери. Кронвал. Опять не успокоится Томас Консерва, а может быть соперники Томаса Консерва, честно говоря, не видел я, а с чего пошла эта словесная пока что перепалка, но опять Хэл Гилл, да? Вот вам и пожалуйста, вот мы говорили с вами в начале репортажа о том, что Гилл медленный, о том, что вроде бы его нужно было сажать на лавку, а раздевая на игру Дэрила Сидора, да, вот. Против первого звена как раз пара Гилл Скудери играет всю дорогу у Питтсбурга. Чуть ли не самые тихоходные игроки Питтсбурга. Но вот сейчас Хэл Гилл не из-за своей тихоходности получает эти две минуты. Кстати, опять за кросс-чеки. За толчок соперника. Нет. Это уже из-за своего характера. Очередное, по-моему, четвертое большинство в этом матче у Детройта. И если в этом в этой игре с красной клей на что-то еще рассчитывать, то, конечно, должны они сейчас забивать. Иметь такой процент реализации большинства для команды, которая не хочет затягивать серию. Вольность не вольно. Все-таки недопустимо. Пас на пятак. Второй состав большинства у команды Бэбкока сейчас. А уж сменится или нет, вряд ли. Наверное, 30 секунд мало для того, чтобы отдохнуть звену Павла Дацюка. Самуэльсен с Холмстрём. А на синей линии мы впереди тройка. А Франзен, Калери, наверное, и либо Гугер, либо Филкова. Ну вот, потихонечку первая пятерочка появляется. Рафанский, Зеттерберг. Листрём. Нет, не Листрём, Холмстрём, прошу прощения. Вот он, Листрём. Бросает с дальней дистанции, но защитник уже подкатил. Уже не самая шоколадная ситуация для Никласа Листрёма. Хотя бросок все-таки у капитана Детройта получился. Здорово двигается в меньшинстве, а Питтсбург это, пожалуй, что единственное оружие, которое можно бить, так сказать, сквозь бригаду Детройта. Это не прижиматься своим воротам, не играть так называемый passive box, да, пассивный квадрат. Движение и блокирование человека, находящегося с шайбой, особенно если эти люди являются Рафальский и Листрём. Сестерберг.
Получилось слет уводить чужую зону у Детройта. Рафалский. И опять Холмстрём в километре от чужого пятака. Рафалский. Дацок, ну вот пошел своими прямыми обязанностями вновь Дацок. Налево не одажда, там все перекрыто. Вот только сейчас в одно касание Брайан Рафалский заряжает, а добивать Марк-Андре Флери не позволяет. Ему аплодисменты сейчас. Ему аплодисменты Мэлоун арены. Томаса Холмстрём при первой же возможности выталкивает сейчас с чужого пятака. Отпускал ангелом, Холмстрём уже отношения с Портом, теперь грозит испортить из Брукса Морпика. Но здесь на самом деле закипел, по-моему, Сергей Гончар, ничего такого не было криминального. Во-первых, Холмстрём не грязный игрок, во-вторых, ничего здесь такого, так сказать, да, опасного для Флери он не делал. Шайбу Флери не зафиксировал по первой оси, потом только, так сказать, по чуток ее убрал, поэтому с полным правом Холма добивал. Дальше ничего, что ж называется, криминального. Выбрасывание, Питтсбург выигрывает в своей зоне, можно отброситься. 20 секунд на выход, до выхода налет Селагил. По-прежнему ничего в большинстве. У Детройта практически не выходит. Павел Дацок. Так, а это Йохан Франзе на самом деле, а не Павел Дацок. Я уже говорил о том, что в Детройте полно желающих иногда по ситуации. Ну, ситуации эти возникают большей частью тогда, когда Детройт ведет. Чуть поиграть в Павла Дацука. Вот такие вот финты кистями. Сейчас удались Йохану Франзену. Прошел он защитника, кстати говоря, кто это был? По-моему, Роб Скудери, если не ошибаюсь. Так, одного на корпусе убрал. Да, Скудери по-детски купился на финт Йохана Франзена. Но здесь уже исполнил все 93-й номер Детройта, который, по-моему, вновь стал лучшим снайпером у Red Wings в плей-офф 2008 года. Ну, все как у дедушки, да, как говорят, сделал Йохан Франзен, сам прошел Адама Кола, сам убрал Роба Скудери, ну и разобрался в мастерски здесь с Марком Андре Флери. Ну что ж, казалось бы, загубленное четвертое большинство у Детройта обернулось все-таки забитой шайбой, обернулось тем, что у Детройта появились еще какие-то шансы помимо теоретических. За 5 минут до конца второго периода Йохан Франзен... Вот ассистировал ли кто Франзену или нет? Единственное, что, наверное, остается выяснить по этому эпизоду. Все остальное мы с вами уже разобрали по косточкам. 2-1, Питтсбург впереди. Сидни Кросби, 87-й, Евгений Малкин, 71-й и 18-й Мариан Госс. А вот вам, пожалуйста. Вот она, козырная масть Мишеля Терриена. Нажимать надо сейчас. Детройт понимает, это наставник Питтсбурга, наверное, с теми намерениями сводит. Где лучше своих центр-форвардов. Госса, Малкин. Вновь Госса. Отлетает от него, как от стенки. Николас Кронвал. Непривычная картина, согласитесь. Соперник как борта матистил. Детройт, а вот шайбу отнять до сих пор не может. Так, суета на пятаке красных крыльев, которые пресекаются на корню голкипера. Да, по-моему, самый спокойный человек сейчас в составе Детройта. Чуть-чуть рекламу не угадали телевизионщики из компании CBC. А 3,5 минуты до конца второго периода. Минимальный, но все-таки по-прежнему преимущество голевое сохраняется у хозяев площадки. А преимущество по игре, наверное, все-таки по этим 3,5 минутам вряд ли стоит оценивать. Это уже третий период. Покажет пока. А пока у Детройта второе звено. Звено Йохана Франзена, которое прессует по полной схеме. Сейчас пятерка Питтсбурга во главе. По-моему, с Евгением Малкиным. Да, вот он, Евгений бросает. Вот он на пятаке Гэри Робертс. С Малкиным каким-то чудом оказавшимся вместе. По-прежнему не покидает ощущение, что он даже не думает нервничать.
Сравните с действиями Марк-Андре Флери, куда более, кстати говоря, простых для голкипера Питтсбурга ситуация. Это не похвала вратарю Детройта никоим образом. Это, что называется, констатация факта. Никому здесь Америку не открываю. То, что Озгут хладнокровней, то, что Озгут опытнее, то, что Озгут превосходит Флери по части спокойствия всяко. Другое то, что пока что вот решающего значения некая нервозность голкипера для Питтсбурга не имеет. Сегодня здорово отрабатывает, конечно, нападение у пингвинов. Сейчас заигрался Гарри Робертс. Вот он горел Сидор, а это Евгений Малкин. Малкин, Робертс и Госса. Очередное ноу-хау от Ириена. Показалось было, что вознамерился наставник Питтсбурга играть Малкином и Кросби в одном звене, соединенные МИ. Другие планы у главного тренера. Госса, Малкин. Паскаль Дюкюи принимает эту передачу коньками. Шансов на успешное завершение атаки немного, но форчекинг в исполнении Питтсбурга, конечно, впечатляет. Вот на привычная для пингвинов игра в давлении. Игра форчекинг при потере шайбы и давление, когда этой шайбой пингвины владеют. Детройт в роли наблюдателя. Наблюдателя не то, что совсем пассивного, нет, то есть все равно наблюдателя, все равно человека, смотрящего со стороны, вернее, команды, смотрящей со стороны. А контратака, вернее, атака сходу, что? Совсем не точно бросок Зеттерберга, Паскаль Дюпюи. Это не провал, Детройта. И быстрая атака Питтсбурга не будет. Понятно, что Кросби не от дерзости своей сейчас задирается, полез на Франсена. Это издержки настроя, сверхнастроя, который Питтсбург был виден по первому периоду. По первым минутам давно уже не судим, да, там Кросби носится и те, но вот... And earlier on, Gary Roberts, he does this as well as anybody still in the league. He goes to the net, and he takes everything with him. Вполне допускаю, что пропустили арбитры. Знаю, так сказать, Аполло Деворски, мог бы он за это удалить. Повторное вбрасывание сейчас будет за минуту 28 до конца второго периода. Питтсбург минимальный перевес имеет по броскам, 18-17 пока что. 10-8 во втором периоде, ну и по голу в большинстве. Сначала Кросби на 4-й, 3-й минуте второго периода, затем Франзен на 15-й. Раньше Дацук в своей зоне быстрее шайба расставался, но в этой игре частенько передерживает. Но победитель рисует, как говорится. И то бы ничего не делалось, сейчас все с ворот попал Павел Дацук, на опасная ситуация. Снова Дацук, казалось бы, эпизод уже отыгран. Ничего не бывало, вернул шайбу Дац на пятах. Последняя минута второго периода, Зеттерберг. Понятно, что дефолт, им нужно было брать передачу, Лепда! Добивать не получается ни у Холмстрома, ни у Дацука. Сикора! Это неожиданно легко Павел позволил сопернику сейчас эту шайбу принять. Руто. Падение дотягивается до шайбы, дабы сохранить ее для Евгения Малкина. Холмстрём. Зеттерберг уже без сил практически. Минуту играет это звено без смен. Неудобно было Лестрём принимать на пятак в надежде на поставленную трешку. Ну и с трудом бежит уже Брэд Стюарт. Похоже, что все, с таким результатом у нас и закончится второй период. Показал Детройт, что не намерен он бросать играть в хоккей вот на последние две минуты этого периода. Может быть, и благодаря тому, что отличился Йохан Франзен. Напомню, что практически безнадежно по ходу второго периода Детройт уступал 0-2, но шайба Йохана Франзена в большинстве дарит и красным крыльям, и его болельщикам. И болельщикам некоторую надежду на период третий. А вторая 20-минутка подошла у нас к концу. 2-1, Питтсбург пока что впереди. Перерыв. Thank you. Wings within one on Johan Franzen's 13th of the playoffs. Most of your goals have come from close in, but that was a nice move. Your nicest of the postseason? Oh, I don't know.
was good to get one for sure. Now we got only one up here to go in the third period here, and we got to step our game up a little bit. Yeah, it's a one-goal game, but in general, you've not been able to contain the Stars of the Penguins the way you did in games one and two. What's the difference been tonight? I don't know. I don't think we help each other out like we did the two first home games there, and we don't want the puck, and we don't help each other out as much as we should do. Thank you, Johan. Yeah, thanks. Ron, back to you. All right, 13. Two guys who think hockey very well here in the Zamboni as Pittsburgh leads 2-1 after two. The winner of the Mark Messier Leadership Award, Matt Sundin, and sharing the Community Service Award with Vincent LeCavalier, Trevor Linden. And first, Trevor, a word on what you're seeing tonight. Well, it was important for Pittsburgh to get the first goal, so they did that. They obviously need this period right here coming up. Matt? Yeah, very good game, high intensity. Exciting to watch, fun. You guys know Datsyuk very well, you know Zetterberg very well. I think they're getting a chance to show a lot of people, more of an audience, what they're capable of. Are you surprised by how much the two of them have dominated this series so far? Not a bit. I think they're such intelligent players, and they mesh so well with the defense of this team. They're such great puck movers, so I'm not surprised in the least. I agree. I mean, the two have played together now for a little while, and you can tell they know where each other are out on the ice. They really work out good together, so it's fun to watch. Matt, a lot of questions still about your future. Maple Leafs fans wondering, what have you decided yet what you're going to do for next season? No, I haven't. Obviously, I'm going to have a little more time to decide what I want to do for next year, and it's going to be a few more weeks for sure. Have you talked to them about what the schedule is for a new GM, so you know if you can speak to that person? No, I haven't. I don't know anything right now. Neither does anybody else, it seems, so you're not the only one. Trevor, there's been a lot of changes in Vancouver. You had the emotional last night of the regular season. Have you decided yet on your future? No, I haven't. I've just been taking some time to kind of digest everything and sit back and fully think things out, so I'm still in that process. Have you spoken to the new GM yet, Mike Gillis? I haven't. Obviously, he's been a pretty busy guy. I haven't spoken to anyone with the organization since the season ended. All right, guys, thank you very much. Enjoy the game tonight. They've got an early flight home tomorrow, both of them. There is Mark Messier with the commissioner, Gary Bettman. Wonder if he's talking about more salaries, too. Third period next. Back, everybody, to the Mellon Arena in Pittsburgh, where the Penguins are leading the Red Wings by a score of 2-1. Each team has had a power play goal. Первый матч финала Кубка Стэнли на Мэлоун арене сейчас получит свое продолжение. Третий период вот-вот начнется после двух Питтсбург. А впереди 2-1. Сначала вроде бы все хорошо было для хозяев площадки. 2-0 дубль Сидни Кросби. Ну и дальше, казалось бы, уже отыгранное меньшинство для пингвинов закончилось слаломным, как принято называть. Такие вещи проходом Йохана Франзена. 13-я шайба лучшего снайпера нынешнего плей-офф в ассистентах Лидстрём и Кронвал. И теперь на сию пору имеем 2-1 минимальный перевес в счете у хозяев площадки. Саммари в нижней части ваших телеэкранов на площадке у Питтсбурга под 18 номером. Мариан Госса под 9-м, Паскаль Дюпюи. И, по-моему, вместе с ними Сидни Кросби сейчас действует. А у Детройта пара защитников, Лидстрём, Рафальский, ну и тройка Павла Дацюка, как водится. А нет, не Рафальский здесь вместе с Никласом Лидстрёмом, а два шведа, Кронвал и Лидстрём в обороне у Детройта. В офсайд сейчас залез Павел Дацюк. Уж не знаю, принялся ли кроить звенья по ходу игры Бэбкок. А может быть, даже не звенья, а пара защитников скорее, да, вот применительно к этой ситуации. Голы Питтсбурга и моменты, которые создавали пингвины сейчас на ваших... Ну, далеко не все, кстати. Я про моменты, естественно, не про голы. Голы-то вы видели оба. Моментов у Питтсбурга было гораздо больше. Больше, чем в любой игре из первых двух. А вот Детройт, наоборот, как-то скупо. Скуповато смотрится на голевые возможности в чужой зоне. Впрочем, выводов пока что делать не будем. Впереди практически целый третий период, который довольно активно начинает Детройт. Йохан Франзен уходит сейчас, казалось бы, уходит от защитника. Защитник в последний момент шайбу Франзена выбивает. Самуэль Сан, Стюарт, ошибавшись сегодня на два матча вперед, Брэд Стюарт. Тут крагу, по-моему, там потерял. Малкин. Последний момент, все-таки Рафальский сработал. И вновь Малкин. А это похоже на две минуты сейчас.
Нет, не свистят арбитры. Третий период плей-офф понятно. Хотя и необычный для пары Сони Деворски Халлера. Samuelson, the goalie went up there and reached for it and knocked it away anyway. Make a chance. Второй матч подряд уже обращаю внимание на то, что Бэбкок играет довольно длинными сменами. Это касается в первую очередь первых двух звеньев, звеньев Буцюка и Франзена. Несколько суетливая игра, но Питтсбурга понятно, да? Играют все 60 минут, так как они играли в первом периоде. Сил не хватит под конец сезона. Зеддерберг! Это что-то из области первых двух матчей, когда Детройту Питтсбург позволял делать практически все. Собственно говоря, в этом, наверное, и есть природа ошибки Брэда Стюарта, ошибки, приведшей к первой шайбе ворота Криса Озгуда. Не то, что Стюарт зеленый новичок, да, хотя и давно в плей-офф не игравший, нет. Довольно-таки опытный, хитрый, зрелый мастер, но тем не менее, игра Питтсбурга в Детройте, наверное, сильно расслабила игроков Фреда Уинса и, наверное, в первую очередь Брэда Стюарта, который подумал, что ему на площадке можно делать все, что хочет, даже в своей зоне. И опять офсайд, теперь уже Ирджи Гуллер пересекает синюю по линию с зоны соперника раньше положенного. Сыграно практически 3 минуты, и по ним впечатление такое, что Детройт вознамерился снова забрать себе шайбу. Естественно, ураганных скоростей мы с вами от третьего периода не ждем. Это понятно. Пока что инициативу, хоть и с оговорками, но можно все-таки Детройту отдать по первым минутам третьего периода. Коснулась шайба клюшки Малкина, да, поэтому сейчас удаление, по всей видимости, не будет. Ну и вот, дома, да, Малкин набирает много, больше очков, втрое почти больше, чем на выезде. Но в этом плей-офф на Мэллоун Арене Питтсбург пока что не проигрывал ни разу. Как-то будет на сей раз. Подождем. Недолго осталось. Недолго это, если все закончится в основное время. Ладно, не будем забегать вперед. Кросби с партнерами на льду у пингвинов. Кросби 87-й, 18-й Госса и 9-й Дипуи. Классическое для этого плей-офф сочетание первого звена. Борьба в углу площадки 2 на 2. Госса. На пятак выходит Марин Госса и снова в штангу попадает. Один из главных невезучих игроков, неудачников плей-офф. И вновь везет сейчас Крису Озгуду. В последний момент он обнаруживает шайбу за спиной и накрывает ее своей ловушкой. А продолжает Кирк Молби учить жизни Сидни Кросби. Но надо справедливость, надо сказать, что капитан Питтсбурга искал такого рода приключения давно уже по этому матчу. Ну а Мариан Госса, титул такой негласный, да, главного неудачника плей-офф, грозился развенчать серии с Филадельфией. И почти развенчал. Но вот опять моменты в каждой игре. Первые два матча там ни у кого у Питтсбурга, да, особо никому не давали разгуляться в защитнике Детройта. Но вот у Марина Госса, по-моему, уже третий момент в этой встрече. Но второй только уж всяко. И опять не везет Словаку. Словаку, за которого, напомню, Питтсбург отдал довольно-таки много. Сделав ставку на этот плей-офф, в котором, может быть, даже и сам Мишель Трель не ожидал того, что команда его дойдет до финала. Но команда дошла, команда претендует на главный приз года. Команда в третьем матче, как минимум, на равных играет с более опытным и более сильным Детройтом, которого сейчас на площадке вместе с Франсом Филпом и Самуэльсом вернул Бэппа Самуэльсона за второе звено. У Питтсбурга нет сейчас сил на контратаку.
Но на зубах, на морально-волевых, по-другому Кубки Стэнли не выигрывается, в том числе и талантливыми командами, и молодыми, вроде как здоровыми и полными сил. Ну и у Франзена тоже сил немного. И посмотрите опять, что делает Йохан Франзен. Никто не встречает его в средней зоне. Накладно может выйти для Питтсбурга. С одной стороны, сейчас поклонники Питтсбурга аплодируют Марк Андре Флери, с другой стороны, удачное стечение обстоятельств. Понятно, что особое внимание, наверное, Павлу Дуцуко и по Хенрику Зеттервергу, но Франзена забывать нельзя. Он об этом напомнил в конце второго периода. И меньшинство, в котором тогда играли пингвины, не оправдание для них. Кацок. В средней зоне в окружении трех соперников, тем не менее, вброс в лицевой борт. Рафалский. Не точно, вновь Рафалский, закрывающий зону. Здесь здорово действует Эрджи Гудлер. Даже не Гудлер, а, по-моему, Дрейпер. Клири. Через защитника. Последний Брайан Рафалский. Там просто пятачок. Там два человека в белой форме. Госса на дармовщину. Тут шайбу поживиться не удалось. Но, тем не менее, задержался он в чужой зоне. Подоспели сюда уже и партнеры. И вяжут они и Дэна Клири, и Криса Дрейпера. И даже шайбу выцарапают у борта. Бросок Лайна Уитни. Крис Осгуд великолепно играет сегодня. Где-то везет голкиперу Детройта, где-то мастерством берет ветеран Ред Уинс. Но пока 2-1 Питтсбург выигрывает. Все, звено поехало на смену. Рафалский вынужден атаковать. Впрочем, недалеко в чужую зону прошел 28-й номер Детройта. Вновь Рафалский. Уже не передачу точно, наверное, вознамерился делать Рафалский, а больше шайбу из зоны выбросить. Талбо. Кеннеди. Талбо, Кеннеди и Робертс. Составами звеньев продолжает играть Мишель Терриен. А чем ответит Детройт? Волби нет положения вне игры. Расчет на подставленную клюшку. По-моему, Криса Дрейпера. Или Эрджи Гудлера. Видно, что команда играет практически из последних сил. Гэри Робертс сейчас бросает на лед Андреса Лилья. По-моему, молчит свисток арбитра. И руки также судьи не подняли. Пас на пятачок. Опасная ситуация. Адам Холл. И все-таки шайба в воротах. 28-й номер, казалось бы, с отыгранным эпизодом все-таки забивает ворота Криса Осгуда. И 3-1 Питтсбург впереди в этой встрече. Долгожданное преимущество в два гола вернулось к хозяевам площадки. Вторая шайба Адама Холла в этом плей-офф. Как она была забита, благодаря кому? Все-таки, ну, понятно, что Адаму Холла первую голову, но все-таки интересно разобраться с помощью повтора. Вот момент, да? Вот Осгуд не дотягивается. И казалось, что все. Казалось, всем, кроме Криса Осгуда и Адама Холла. И есть ощущение, что Адам Холл бросал умышленно в расчете на рикошет. Никого там по траектории шайбы, а если судить, никого там не было из партнеров Холла. Поэтому похоже, что как раз и добился того, на что рассчитывал 28-й номер Питтсбурга. А это значит, в любом случае означает, да, что шайба засчитывается. Это значит, что вновь с преимуществом в два гола выигрывает Питтсбург. Который похож, что всерьез, да это на самом деле было похоже еще и в первом периоде, что всерьез вознамерился Питтсбург продлить свою беспроигрышную серию на Мэлоун Арене в этом плей-офф. Детройт отвечает. Йохан Франзен, опять его никто не встречает, и опять его никто не видит. И сейчас Детройт уже прощает. Здесь не Марк-Андре Флери, хотя и ему аплодисменты эти адресуются. Сейчас Детройт прощается Питтсбург с Холмстрём. А, Самуэльсон, прошу прощения, Фил Пула. Играя на остатки физических сил, на морально-волевых, сейчас Питтсбург все-таки имеет преимущество. Преимущество родных стен, преимущество болельщиков. А это что, неужели Томас Холмстрём не забил?
Но если искать высшую хоккейную справедливость, то, наверное, сейчас она восторжествовала. Помните бросок Мариана Госса в похожей ситуации? У кого она была, так сказать, более созданной для гола, более, так сказать, неминуемой для взятия ворот? Судите сами, уважаемые телезрители. Но это момент. Это то, что не забил Госса на последних секундах первого периода. Сейчас не забил Томас Комстром. Квиты по моментам. А Детройт и Питтсбург атакуют. Редуин Зеттерберг. Практически не видно сегодня первой тройки Детройта, и в этом шанс Питтсбурга в этой встрече. Кросби 1-3 соперников. Уже руки вынуждены включать Брайан Рафальски, ничего другого не остается. Да, сил сейчас у Рафальски немного осталось, это понятно совершенно. А этот Дрейпер останавливает возле правого борта, роняет налеты Далласа Дрейка. Дрейк поднимается шайбой на клере. Завелась Малоун-арена, все понятно. То, что не мог сделать Питтсбург в первых двух матчах, удается пингвинам сейчас с лихвой. К бортам отжимают соперника хозяева площадки. Едва не ошибается на чужой синей линии Андрес Лилин. Но все-таки шайбу сопернику швед дарит. Мариан Госса ждет, пока партнеры сменятся. И опять Питтсбург первый на шайбе в чужой зоне. Лилия вроде бы как исправляется. Но в маневренности соперник уступает. Райан Мелон получает клюшкой по лицу. А Даррен Хелм от Евгения Малкина. На это уже арбитры смотреть не будут. Малкин был в зоне атаки. Малкин в действиях Малкина никакого злого умысла не было. А это Детройт набрасывает шайбу на пятак. Пошла заруба, и Детройт, похоже, не на шутку завелся. Не поздновато ли? В любом случае, это, наверное, самые интересные минуты сегодняшней встречи. Эржи Гуллер на смене, есть возможность подловить соперника. Ломается клюшка здесь. По-моему, Сергей Гончара. Кстати, позиционные атаки Детройт. Рэй Уитни. Нет, Сикора там остался без клюшки. Грунвал. Дальше по борту Филкула Франзен. Здесь надо поддержать, сказал шайбу Йохана Франзену. Джордан Стал. 3-2. Четвертый не поддержит у Питтсбурга. Впрочем, и трех, наверное, достаточно. Без средней зоны играют соперники, но это на руку нам с вами. Финал, который поначалу, а перед этой серией, многие охочи до эпитетов журналиста крестили финалом мечты. Потом, быстро же, после двух матчей, отобравшие свои слова обратно, теперь, наверное, что получают вновь возможность краснобайствовать относительно стиля команд, относительно того, что давно такого в национальной хоккейной лиге не было. Заиграл, расправил крылья Питтсбург. Уж простите за каламбур, да, пингвины не летают, это известно каждому. Хенрик Зеттерберг. Но сегодня по площадке носится команда Мишеля Терьена. Под стать ей в третьем периоде начал играть и Детройт. 8 минут до конца третьей 20 минутки. 3-1, Питтсбург впереди. Не замечают среднюю зону ни те, ни другие. Хенрик Зеттерберг. Лидстрём, Зеттерберг. Нет, на отскоках сегодня не везет ни тем, ни другим на пятаках. Госса! Все хорошо, но бросать уже было неудобно. Мариану Госсе, Зеттерберг. Потихонечку выходит на лед. Не то третье, не то четвертое звено у Детройта. Дрейка вижу, Молби вижу. Либо Дрейпер, либо Хелм должен быть рядышком. А пока Паскаль Дюпюи. Через защитника бросок Дэнила Сидора. Блокирован бросок. Никто из них, по-моему, Даллас Дрейк. Дрейпер. Вечно скоростной, никогда не устающий крест Дрейпер. Опять шайба не долетает до вратаря. На сей раз до Марка Андре Флери. Еще один бросок неточный в исполнении Эржи Гуллера. Не будет проброса. Гончар. Ну и Питтсбург особо сейчас не прессингует в чужой зоне, сосредоточившись на зоне средней.
она куда важнее, да, в игре против Детройта. Но это проброс, шанс передохнуть сейчас и тем, и другим, ну и нам с вами заодно. And right before the third Penguin goal, he makes a terrific save, Fleury, on the redirect. And that sets up the league. And then after the Penguins get the lead, to make it 3-1. Ну вот Флери вместе со штангами пришлось проявить себя. Везло до поры только Крису Осгуду. Теперь настало очень голкипера Пит. They've just added an assist on С другой стороны, чем больше таких моментов, тем, я думаю, лучше для Марка Андре Флери. То есть тот вариант, когда чем хуже, тем лучше. Чем больше игры возле его ворот, тем выше уверенность у голкипера. Флери привык трудиться. Флери много нужно бросков. Крисус Гутенброд не любит, когда по его воротам много бросает. Голкиперы антиподы. Сегодня пока и тот, и другой смотрится вполне пристойно на мой. Правда, в кост Детройт в позиционной атаке в чужой зоне. И шайба в воротах. Детройт возвращает интригу в очередной раз в сегодняшней встрече. А сбившись на броски с дальней и средней дистанции, Детройт все-таки добивается успеха. Неужели Микаэль Самуэльсон? Да, он принимает поздравления от партнеров. Пятая шайба в этом плей-офф и третья, по-моему, в этой серии. Человек, от которого, по-моему, никто голов уже не ждал. А в Кубке Стэнли, по-моему, даже от Криса Дрейпера больше ожидали шайб, нежели от Микаэля Самуэльсона. И вот он бросил. Вот, по-моему, рикошет, кстати говоря, от клюшки Брукса Орпика. Показалось мне. А может быть, только показалось. Может быть, никакого рикошета там и не было вовсе. Кстати, вполне возможно, да, что чисто шайба прошла, но какое-то значение имеет. Куда важнее, что 3-2. А вновь преимущество, голевое преимущество Питтсбурга съежилось до минимума. Игра, которую Питтсбург пока что ровно проводить не может. Игра, которая дважды уже давала пингвинам двукратный голевой перевес. Вновь своим результатом, далее прогнозом на исход сегодняшней встречи имеет знак вопроса. Зеттерберг на точке вбрасывания, а против него Адам Холл. Ну и что, четвертое звено против первого. Это ход Мишеля Терьена, он последний меняется сегодня. Питтсбург играет дома. Джордан Стал. Зеттерберг, Датсок получает, наверное, атака сходу, если только Павел в зону войдет. Уверенно действует Марк Андре Флери. Зеттерберг, попытка передачи на Датсука, и что? Запинали Томаса Холмстрюма. И опять, по-моему, Хэл Гилл. Нет, ну с трудом поднимается сейчас 96-й номер Детройта. А мы с вами смотрим повтор. Холмстрюм is in considerable pain as he skates off the ice. С этих двух повторов никакого нарушения правил со стороны Хэлла Гилла я, честно говоря, не наблюдаю сам. Надо сказать, пошел Томас Холмстрюм на это обострение сам. Пускай полез в силовое единоборство, ну и... Уж не знаю, серьезности травмы судить не берусь. Судя по гримасе, с которой Холмстрюм поднимался со льда, не все ладно у форварда Детройта. Но помимо Холмстрюма есть кого в первом звене играть у Red Wings. Есть Дэн Клири, который временами очень неплохо смотрелся в компании с Десуком и Зеттербергом. Но есть и второе звено у Майка Бэбкока. И есть козырной туз. Йохан Франзен его зовут. Сегодня однажды уже отличившийся. 13-й раз в нынешнем плей-офф забивший. Сейчас бросивший, по-моему... More years and it's done. Craig Patrick has been here for a lot of the years. The big ones in 91-92 is the general manager. Последние успехи людей из Питтсбурга. Крейг Патрик. Генеральный менеджер Крейг Скотти Боуман, главный тренер. А это нынешний генеральный менеджер Рэй Широ.
Ну что, держаться, наверное, только такой девиз сейчас у Питтсбурга, судя по тому, какое преимущество Детройт имеет по третьему периоду. Ни о чем другом пингвины не помышляют. Павел Дацук на пятак в расчете на надежду. А с надеждой на отскок, да, в расчете на, может быть, некую такую хоккейную драмовщину. Павел Дацук с дальнего пятака. Или Зеттерберг, по-моему, атаковал. Макс Толбоа. Ну что, последние 5 минут третьего периода, или все-таки еще поиграем? Тронул, по-моему, ошибся при выходе из зоны Рафалски. Долго думал, что делал шайбой Самуэльсон, все-таки теперь понял, да, что команда проигрывает, и нужно все-таки смотреть на чужие ворота, а не по сторонам, или тем более не на Криса Озгуда. В борьбе Кронвал, в борьбе Брок Сорпи, который вкладывает на лед, по-моему, Йохана Франзена сейчас. Кронвал. Звеной Сидни Кросби на площадке, опять Самуэльсон ковыряется теперь уже в своей зоне. Филкула не принимает передачи. Так, удаление сейчас будет в составе Питтсбурга за задержку соперника. Клюшка отправится не то Малкин, не то Робертс. Но Робертс принялся спорить с арбитром. Малкина показывает нам крупным планом с недовольным лицом. Судя по всему, именно россиянин отправится сейчас отдыхать. За 4:18 до конца. А третьего периода Детройт получает большинство. Евгений Малкин. А на скамейке штрафников Павел Дацук. А Зеттерберг, Холмстром, Лидстром и Рафалский. Пятерка большинства у красных крыльев. Через мгновение разберемся и с четверкой Питтсбурга. А пока эта самая четверка отбрасывается подальше от своих ворот. 25-й Макс Толбо в меньшинстве. Дальше по номерам четвертой Скудери. Ну и вот Рафалский с Лидстромом ошибается. Наверное, больше все-таки Рафалский, нежели Никлас. И за шайбой Детройт возвращается в среднюю зону. И опять Рафалский. И опять встречает его на синей линии, по-моему, кстати говоря, Райан Мэлоун. Минуту Детройт так толком в зону, да, в соперника не вошел. Второй состав выпускает Бэбкок. Самуэльсон. Теперь уже тормозить на чужой синий не стал. Калери. Гуглер через защитника. Кровал Самуэльсон. Гуглер. И вот необходимый для Детройта трафик на чужом пятаке, дабы заставить нервничать Марка Андре Флери, создает сейчас красные крылья. Достается, по-моему, Филпуле по лицу, и Гудлеру, по-моему. Филпул без движения практически лежит на пятачке. Когда по тем или иным причинам не удается забивать первому звену Детройта, звено Павла Дацука, у соперников Ред Уинс появляются шансы. Ну, чуточку подбили данного Халлорана, ничего страшного. Самуэльсону, голы которого Халлоран не засчитывал уже дважды, приходится еще хуже и еще больнее. Выиграл Детройт сбрасывание, Кронвал. Но опять на удачу. Дважды подряд вряд ли будет залетать отсюда. Последние секунды меньшинства для Питтсбурга. Хелгил не успевает никуда. А вот Райан Мэлоун здорово. Здорово читает игру и здорово чувствует позицию. Крис Озгун на Дэна Клири. Тот по интуиции на левый борт там. Опаздывает Михаэль Самуэльсон. И Евгений Малкин на площадке выставил Питтсбург. 2 минуты с копейками до конца третьего периода. 3-2 пингвины впереди. Они же в атаке. Сидни Кросби. Зеттерберг проваливает Питтсбург в среднюю зону. Опять разрывы. На броски Зеттерберга, как и броски Дацука, практически все идут в голкипера.
Бросков этих у Зеттера сегодня всего-навсего три. Датсук атаковал четырежды, но лучшим является Йохан Франц. Он шесть раз точно бросил по чужим воротам. И один раз даже забил. Но в плане результативности первое звено у Red Wings сегодня нет. Были, конечно, моменты, были ситуации разные, кстати говоря, в том числе и голевые. Но по части забить сегодня не выходит ни у Зеттера, ни у Датсюка. Вышло у Кросби, вышло дважды. Благодаря этому сейчас Питтсбург не впереди. Павел Датсюк проигрывает вбрасывание, Адам Холл отходит, а Николаса Кронвола, хотя Кронвол гораздо лучше Холла, катается и стоит на коньках. Датсюк. Зеттерберг. Все-таки вошел Детройт в чужую зону. Здорово разыграли, а бросок Павла Датсюка пришелся. Опять Марк Андре Флери, который позицию держит. По правилам силовой прием не будет свистка. Нет сил уже атаковать у Питтсбурга. Все и силы, вся энергия на то, чтобы отстоять этот минимальный голевой перевес. И как минимум затянуть эту серию до пятого матча. Йохан Франзен опять спокойно кистями обыгрывает соперника. Передача на Типин Хенрика Зеттерберга. Типин Зеттербергу удался. Зато шайба опять до Флери не долетела. Опять Зеттерберг. Выше всего на свете шайба летит. И последняя минута пошла. А в третьем периоде 3-2 Питтсбург выигрывает. Вот она надежда. Вот надежда как минимум на пятый матч. И встают зрители со своих мест на Малоун арене. И Джордан Сталл за чужими воротами. Один совершенно. Практически никто его в этих помыслах не поддержит, если имел в голове хоть что-то. Да, Джордан Сталл относительно атаки ворот Криса Осгуда. Адама Холла хватает сил на форчекинг. Валтри Фил раскатывается в своей зоне. Обыгрывает Стала. Проходит Адама Холла. Заходит в чужую зону. А что дальше? А дальше закрываются борта. Дальше попытка задержаться хоть сколько-нибудь на чужой зоне. И может быть даже сменить Криса Осгуда. Могу ошибаться, по-моему, 6 человек у Детройта на площадке. Дэн Клири, последние секунды третьего матча. Не доходит шайба до Лидстрюма. И это означает, что Питтсбург впервые в этой серии побеждает. Побеждает Детройт со счетом 3-2 и сокращает разрыв в финале Кубка Стэнли до минимума. 2-1. Следующая игра состоится в воскресенье утром по московскому времени. Питтсбург продолжает оставаться небитым на Мэллоун-арене в плей-офф 2008 года. 3-2 Сидни Кросби дважды, Адам Холл, Детройта Йохан Франзен и Михаэль Самуэльсон. А 2-1 в серии пока что лидирует Red Wings. Но так как они играли в третьем периоде, нужно играть, конечно, весь матч. Или хотя бы более-менее этот уровень поддерживать на протяжении всех 60 минут. Иначе с Питтсбургом на Мэллоун-арене не совладать. Эта команда Мишеля Терьена подтвердила еще раз. За всем этим делом вместе с вами, уважаемые телезрители, наблюдал сегодня комментатор телеканала Виасат Спорт Михаил Ломов. Болельщиков Питтсбурга с победой. Всем спасибо за внимание. До скорой встречи. Четвертый матч, напомню, в воскресенье утром. Всего доброго. First goal, so important. Sidney Crosby got that, plus one other, his fifth and sixth of the playoffs. 32 saves for Fleury. Nicholas Cronwall, the best of Detroit. 3-2 Pittsburgh. Don Cherry and post-game reaction on Hockey Night in Canada in the Stanley Cup playoffs in a moment. Well, at the start on the opening, I hope you all said, I said they would get the first goal and they would win the game and Roberts would be a star. And you remember that little guy that was sleeping the last game in Detroit? He picked the Stars. You didn't like Cronwall over Roberts? Didn't even know Cronwall played. Before you get to Gary Roberts, he was phenomenal. Swashbuckler, pirate to be sure. And I said on Coach's Corner, he's like a player that drops down.
and plays. That's the way to play the game. We going to show it? Jordan Staal first. Jordan Staal. Now, look, kids, remember you got the puck. You're up by one. You want to throw it out in front or you want to put it on the net. Watch what he does. Now, watch what he does, kids. Watch. He looks back and he doesn't throw it. That's the way to play the game. Play it smart. 19 years old, could be playing junior right now. Now I want to show Roberts. Watch him on the bench. 42. No, no, he's 40, isn't he? The 42. Oh, what do you mean 42? Years old. He's 42? Yeah. You're kidding. I thought he was 40. Just watch this guy. He is the leader on. Make no mistake. I've said he's a leader. He's a leader on this club for sure. And I'm pounding the table. He couldn't play for the Leafs, eh? No. Couldn't play for the Leafs. Nope. No, couldn't play for the Leafs. He's going to play for like about $2 million. Look at him. Now watch the goal from that hit. And we watch it. And there it is right there. Coming right now. All from Gary. Look at him in front. Look at him in front. Took three guys in front. You were the guy, Don, that talked him into coming back. Remember when he retired at the age of 30. But to come back from the broken leg this year at 42 is just remarkable. The guy is unbelievable. He is unbelievable. I've been saying this all along. He won that game. Yeah. He absolutely won that game. Did we show him on the bench? With the linesman? Yeah. Yeah, Yakin. All right. And then finishing the checks, here's a little pack of what you said they had to do. They had to do, now they do it. Watch. It's good. Are we? The kid's moved over from doing the three stars. Oh, yeah. He's the guy in the button that pushed the... That's a kid that... No, I was wrong. The kid pushing the button. Just sleeping. Now, that's what they have to do. But he did it again. That's what... Ooh. Well, that was a little slew foot, but... Okay. But yeah. Anyhow, they're finishing the checks, and they should come out. That's finisher Swede, not finisher check. Oh, no, you don't. The only Swedes like that. Actually, that was a lucky one, too. So that's a great pack. 40 penalties, anyway. But I tell you what, that's how they got to come out. It's the old story again. Detroit won their game. Now everybody's on the bandwagon. They just got to win their game. They go back again. The captain of the Pittsburgh Penguins, Sidney Crosby, now with... Kid the Kid. Elliot Friedman. Well, if your leader is supposed to be your captain, Sidney Crosby was definitely leader tonight. The look in your eyes still, it's more serious, it's more edgy than maybe I've seen from you in your career. Yeah, I know, it's one. You know, we still have a ways to go, but to get the first one under our belt feels good. We played some good hockey, and, you know, it's just going to get tougher from here. You have enormously high expectations for yourself as a player. That's why you are where you are. But I wonder if you had enormously high expectations for yourself as a leader tonight. Well, yeah, it's a big game, and... you know, everyone from here on in's a must win. We don't want to give them the opportunity to have one more and be able to shut the series out. So we want to make sure that we play well, and we had to come out here and definitely play desperate. Wonder if in the off day, did you have any kind of conversation with Mario Lemieux about what it takes now? No, I think he knew. You know, when you're in this kind of situation, everyone knows what they have to do, and we had to leave it all out there tonight. It wasn't going to be easy, but that's a good win for us. You did it once. Can this kind of effort and must this kind of effort be summoned again on Saturday? Yeah, definitely. We need to. There's no other option right now, and we've been playing well on home ice. We have to keep it that way. Thanks very much, Sidney. Congratulations. Thanks for having me. Laurent? Draper on Crosby tonight, and Jarkko Ruutu was all over Datsyuk. It didn't stop either guy from being impressive this evening. Up to Craig and Kelly for postgame thoughts. Gentlemen. You're right, Ron, about Ruutu, and I also thought guys like Orpik and Hall and even Daryl Sador in his first playoff game were incredible. They came with a lot of energy. What did you think about Crosby? Well, I think you have to step to another level, and when things aren't going well, you look to your great players. Don talked about Gary Roberts bringing his game up, but right off the bat, Sidney Crosby was more involved. He took the hits, he went to the net, he got the rebounds, and when you look at something positive to happen early on, remember, this is all new for him, playing with that kind of pressure, playing in this scenario, and I think tonight by far his best game, but all of it came from the aggressiveness and taking the body, going to the net, and being in the tough area places where you can score goals. Pittsburgh deserved to win this, but I think it's fair to say that they did hang on. How do you contain a guy like Franzen, though? It's so difficult. I think what you're finding now is Franzen, with that big body, not a whole lot of speed, he all of a sudden has such great hands and is weaving through. It's going to continue to be a huge challenge for the Pittsburgh Penguins, but we talked about baby steps and learning along the way. This was one where they didn't stop playing in the third period. They had some good hard shifts. They pushed back after Detroit scored, and they were able to hang on. I thought Fleury was incredible as well. In terms of goaltender, it's always thought of, and he made great saves in the third period. You can actually win or steal a game in the first period, and I thought he did that. Detroit, they're able to get some rebounds. What'd you think of Fleury?
I thought he was strong. Again, he didn't have to be spectacular, but he did make the saves when he had to, and I think you have to get a little luck. You know, that play at the end when the one-goal game and it went off the post from Holmstrom, you need that luck, and I think the Pittsburgh Penguins felt in games one and two, Kelly, that they didn't get any. They got a couple of breaks here, but usually the breaks came out of hard work, and that's exactly absolutely. Where it went. Usually earn your hard breaks, eh? Ron, back to you. November the 21st, the last time in this building that Marc-Andre Fleury lost a game. Terrific, as the boys mentioned. Here he is now with Elliot. Elliot? Marc-Andre Fleury here, and Marc-Andre, just wondering, before the game, in the 10 or so minutes after the warm-up, till before you guys came on, what was the mood like in that room? I think we all knew, we had to play a big game tonight, but at the same time, though, nobody quit. I think everybody was still confident, and it showed tonight. We all got a couple of goals, and everything was going on. The young guy, the veterans and the young guys tonight, first of all, Gary Roberts, a word about what he did and the energy he created for you. Yeah, Gary's has been through it, a couple of times already, and he's done a great job in the playoff. And, you see him running around, giving big body checks, getting the energy there, getting the momentum for our team. So it's been big for us. And Crosby, leadership by example. Yeah, definitely. I can ask for more than that. I got two big goals, and we finally got some goals into that series, so that was good. Thanks very much, Marc-Andre. Thank you. Thank you, Elliot and Marc-Andre. Peter Mansbridge standing by in the Eastern Time Zone, Manitoba East. The national news is next at its regular time along the network later tonight. Detroit at Pittsburgh. Can confirm Commissioner Gary Bettman will join me in the pregame show. Scotiabank Hockey tonight on the air at 7:30 Eastern. Detroit at Pittsburgh. Game 4 coming up from the Igloo. There's the example of Gary Roberts chatting with the linesman. He started the fitness craze. He really did. He said, you can't get muscle bound like the old days. The curls for girls, those days are gone. But you can still get the bulk of the credit. Roberts and Crosby have a big night as Pittsburgh wins it 3-2. That's the scene outside Mellon Arena. They had 17,300 inside. They had another $5,000 outside the Igloo to see the Pens win it on home ice. Take a two-day break and return on the weekend. For all of us, thanks for watching tonight, and so long from Pennsylvania.